and all that kind of stuff's open. Так, But it's all individual. меняется подключение. Финально. Okay, seems that we're on Facebook. Okay. Yeah, Зарина, мы на Фейсбуке, все? Да, все, у нас все зашло, все вышло уже. Все, иди сюда. Все уже началось. Ну, кто-нибудь к нам присоединяется, нет? Да, конечно, к нам присоединяются потихонечку люди. Yeah, people are start beginning to join us. Yeah, I don't see anything either. I've got my questions here. And Я возвращаюсь к нашему. Господи, а как бы мне теперь это вернуться еще, чтобы вас видеть? О, все, отлично. Все, там экранчик последний, третий экранчик, это так туда, и все будут вместе. Да. Так, ну что, начнем тогда? Yeah, so let's begin for a little bit. Ага, отлично. Так, ну, я всех приветствую. Значит, меня зовут Хамидова Зарина, администратор группы Шпиц Today. Сегодня у нас первый эфир, который проходит в Фейсбуке в режиме лайв. Гостем сегодняшнего эфира у нас является президент американского фон-клуба, заводчик питомника Каспли и эксперт Geno Sisneros. В первую очередь я хочу поприветствовать Джина, выразить ему большую благодарность, что он согласился с нами побеседовать и ответить на наши вопросы. So this was a short introduction to our viewers, and we would like to say thank you for joining us today and agreeing to share your wisdom with the world, with the Russian-speaking world. No, thank you for having me. It should be fun. Ну, большое спасибо за то, что пригласили его. Должно быть неплохо. Ну что, поехали? Да, поехали. Итак, значит, первый стандартный вопрос. Просьба Джина немножечко рассказать о себе. Вот, ну и вообще о том, когда он начал профессионально заниматься собаками и как он попал в этот мир. So our first question to all of our guests, if you can tell us a little bit about yourself, your background, and how you came to the dog world. Okay, my name is Geno Sisneros. I was born and raised in Florida and wasn't really brought up in dogs. I know my parents had a German Shepherd dog when I was little, but beyond that, I don't have a ton of experience. I grew up playing tennis. I ended up going to college in Alabama and becoming an optometrist, which has allowed me to live in different places. I lived in Minnesota, in Minneapolis, and Georgia, upstate New York, so I've got to travel quite a bit for that. I actually got my first Pomeranian when I started optometry school because my college roommate, his mother had Pomeranians, so I was kind of used to the personalities and it just kind of fit me. So when I moved to a different city to start school, I wanted a friend, so I started looking for a Pomeranian. Okay, cool. Наш гость родился и вырос во Флориде. В подростковые годы играл в теннис, сам по профессии он оптометрист, и, собственно, в семье у них собак, ну, семья была не собачников, просто держали немецкую овчарку в качестве домашнего питомца родители, но большого опыта с собаками у Джина не было. Но, тем не менее, когда он поступил в школу оптометрии, он завел себе первого померанца, потому что когда он учился в колледже, его мама соседа по комнате держала померанцев. То есть по характеру ему эти собаки уже сразу понравились. Отлично. Помимо вот такого характера, который ему понравился, что еще Джина привлекло в этой породе? So what else attracted you in Pomeranians besides their character? That's the main thing. They have such a big personality in a small package. They know what you're thinking and they know what you want. They're kind of psychic in a way. I love the spits. I love the characteristics, the coat, the head shape, the ears, everything about them. I mean, I could do a little less barking, but that's part of the breed. But just a great big dog in a small package with a lot of energy and a lot of personality. Ну, конечно, характер это было основное, что было решающим в принятии решения завести шпица. Ну и, конечно, вот общий сам и внешний вид, и личико, ушки, глазки, и то, насколько это большая собака в маленьком размере. Вот это вот очень удобная характеристика шпица. Ну, конечно, можно было, чтобы они поменьше немножко гавкали, но у всех свои проблемы. Ну да, точно. Так, такой вопрос тогда. А сколько в целом он занимается породой уже лет?
So how long you've been having Pomeranians, owning Pomeranians? I got my first pet Pomeranian in 1998, so about 22 years, and then I got my first dog to show in the end of 2000. Значит, питомец домашний появился у него 22 года назад, в 98 году, и выставочная собака в 2000-м. Отлично. Так, ну и тогда потихонечку двигаемся к судейству, да, к разведению, к собакам мы еще немножечко вернемся попозже. Значит, следующий вопрос: как давно Джино занимается судейством и как давно он эксперт по породе померанский шпиц? And when did you become a judge? I started judging in 2015. It just kind of seemed the natural progress of things. I had been showing for a while and doing fairly well, and people just started asking me and telling me, why aren't you judging? And it just kind of made sense. So I started learning more about the process, and started with Pomeranians, and now I have most of the toy group here, which is part of mostly group 9 there. And I do have a few other breeds and other groups as well. And I'm trying to get at least the toy group finished here and then start doing more breeds, especially Spitz breeds and other groups that I like. Ну, первый раз он судил в 2015 году, в принципе, вот с 2000 года достаточно успешно выставлял собак. Ну и все равно люди начали у него спрашивать, что вот когда уже судить начнешь, ну, говорит, а почему бы не попробовать? И начал немножко этим углубляться, учиться, и открыл, вот первая порода была померанец. Сейчас у него открыты почти все породы в той группах, и хочет эту группу закрыть, и уже постепенно потом добирать породы из других групп, особенно шпицы и примитивные собаки, породы. Отлично. Так, я попрошу Джина описать, пожалуйста, как в его понимании выглядит идеальный померанец. So what do you think a perfect Pomeranian should look like? The perfect Pomeranian, I want it to be like a big ball of hair. I want it to look round in appearance. I want it to have a big profuse coat. Like to see a spitzy head with the correct proportions. Small high ears, set proper eyes, a good almond eye, square package underneath all the coats. All right. Значит, ну что, вот такой комок круглой шерсти хочется. То есть понятно, да, чтобы была правильная голова со всеми характеристиками шпица, правильных пропорций, маленькие уши, небольшие миндалевидные глаза, и внутри под шерстью там все-таки должна быть квадратная собака. Отлично. Если мы говорим о собаке, допустим, которую он и судит, и как заводчик, что он готов простить, какие недостатки этой собаки? Знаешь, можно еще задать ему вопрос, потому что мне кажется, что судьи в Америке уже не занимаются разведением. Ты можешь это уточнить? Конечно, давай, спросим. Are you still breeding? Are you allowed to breed dogs being a judge? Yes, I do still breed. I don't breed a lot, but I've got had a litter last year that it's about 9 months old now. I've got 2 girls that I just bred that are due in about a month. So 1 or 2 litters a year. It's the schedule. So you're still breeding. Okay, so we'll be talking to you as a breeder judge, as an active breeder. Okay. Да, вот, то есть вот это вот уточнить я хотела, потому что, знаешь, тогда уже вопросы, знаешь, они формируются немножко в откате на этом. Да, он еще занимается разведением. Судьям в Штатах разрешено заниматься разведением собак. Он это не делает на очень большом объеме. В прошлом году был помет, которому сейчас 9 месяцев, и сейчас 2 суки беременные примерно месяц. Вот, то есть он немножко, да. А выставлять они могут собак? Can you show your dogs? Yes, I can show my dogs. I can't touch a dog or take a dog in the ring that's owned by anybody else, but I can show my own dogs. Okay, all right, so it's similar to our rules. То есть он может выставлять только своих собак. То есть он не может прикасаться ни к чему, что к нему отношения не имеет. Все, поняла. То есть правила такие же, как у нас, да, получается? Нет, почему? У нас эксперты, я, конечно, не эксперт, нужно это уточнить. Но, насколько я знаю, у нас эксперты спокойно выставляют собак чужого разведения. Да? Может, которые принадлежат им. Да, естественно. Да.
степень, да. Так, ну тогда вернемся к вопросу, да, по поводу того, что вот у этой вот своей идеальной собаки, да, вот его картинку держит в голове, он готов простить, какие недостатки. All right. So you being a breeder judge, what faults do you find acceptable in the Pomeranian? I try not to look. I mean, I try to look for the whole package and not just pick out faults. And faults, I just kind of look at them as faults. Some are more minor, some are worse off than others. I just have to look at the whole package and compare that to the other dogs that are in the ring as well. I do see there's a problem with eye shape pretty much everywhere these days. So that's kind of a pet peeve. So I kind of look at that. I look at the especially the front, the chests, angulation, and also coat's a big thing too. I really look for a more correct coat instead of a soft coat or one that's scissored off where you can't tell what the coat's like. Но тут, видишь, тоже вопрос, наверное, можно было сразу же переводить в плоскость того, что неприемлемо, потому что он говорит, что вот я, говорит, стараюсь смотреть на собаку в целом и не разбирать ее на какие-то недостатки. То есть, ну вот так вот какие-то конкретные, говорит, ну вот что, то, что конкретно не нравится, да, круглые глаза. Неправильная шерсть, то есть это вот то, что не нравится все-таки, недостатки, говорит, это много встречается, вот, но во время судейства все равно он оценивает собаку как одно целое, и потом уже сравнивает ее с другими собаками, представленными в ринге. То есть, в принципе, я так и не поняла, что он, в принципе, готов ей простить, но понятно. Да, то есть тут, понимаешь, тут вопрос, да, того, что есть, с чем приходится работать. Давай спросим, что не нравится совсем. Ну да, ну помимо даже и круглых глаз, хорошо. No, all right. So then we'll just switch to the other side. What is unacceptable in the breed for you? Unacceptable. Bad bites. I mean, things that can really affect the health and longevity and the comfort of the dog. So bites, which I think are important, and a lot of people don't pay attention to. Soundness overall. I want a dog, that can move nicely, but not have obviously problems with patellas or other problems with movement that may make its body break down as it gets older and not be as healthy and live as good a life. Ну вот тут тоже, да, похоже с нашей предыдущей собеседницей мнение, что все недостатки, которые влияют на продолжительность жизни и на качество жизни собаки, вот это неприемлемо. Отметил, что важен правильный прикус, несмотря на то, что многие судьи в Америке не обращают на это внимания. Собака должна быть прочная, то есть она может двигаться даже и хорошо, но если у нее все там не очень правильно, или, скажем, неправильное строение ног, там коленки, те же самые пателлы выпадают, то это уже тоже нет. И неправильная шерсть. То есть шерсть должна быть правильная. Так, чуть более понятно или что-то уточнить? Нет, все понятно. По поводу уточнения, мы сейчас как раз двигаемся к зубам, да, все, я понимаю отношение к прикусу, что для него правильный прикус очень важен. Небольшое уточнение, допускает ли он прямой прикус, да, и еще к этому, я знаю, что в американском стандарте не прописано про отсутствие зубов, да, которое допустимо, которое недопустимо. Как он в целом при своей экспертизе, он обращает внимание на то, полнозубая перед ним собака или нет? И, допустим, влияет ли отсутствие одного или нескольких резцов на его итоговую оценку собаки? So, since we started speaking about the teeth, let's talk about that a little bit. So you said correct bite, scissor bite. Scissor bite. Straight bite, not so? I mean, that's acceptable. I mean, but, I don't really want to see undershot or overshot or just teeth in the wrong place. But if you have a dog with a straight bite in your ring, you will accept it? If it's... Yeah, it's acceptable. Our standard says, scissors is preferred, but a level bite or a straight bite is acceptable. But it depends on the rest of the dog. Yeah, of course. Значит, начинаем по частям. А то ты опять задала 52 вопроса в одном. Ты мне сейчас будешь напоминать, о чем шла речь. Значит, я сначала уточнила по поводу прямого прикуса, потому что в американском стандарте написано, что прикус ножницеобразный предпочтительно. Прямой прикус допускается. Он хотел, конечно, не хотелось бы, чтобы это было, но поскольку стандарт говорит, что это допустимо, то
с этим приходится уже смиряться. Мгм. Вот. Но перекус, недокус категорически нет. Мгм. Понятно. Так, дальше было количество зубов, да? Да. Как он вообще относится к тому, что собака может быть не полнозубой, да, и будет ли это влиять на его итоговую оценку, если собаке будет не хватать одного или нескольких зубов? Mhm. American standard does not call for the full dentition. No? Right. Okay, so, all right. Would you give a preference to a dog that has full dentition, or it's not something that you would be very Yeah, I crazy would. about? Mhm. Yeah, of course, that's preferred, especially if it's in a dog that's older. I think it's a good sign of the breeding and that line. So I think it's important. Mhm. And what about missing incisors? What if there are 5 or 4 incisors? Would you be very And picky about that? I would have to be able to tell the alignment of the teeth, what kind of bite it had. If I can't tell it has a scissors or a level bite, then I can't evaluate it correctly. Mhm. And there are some reasons where a few may be missing. If the dog's getting a fight or get hurt or injured, and there's 1 or 2 missing, and if you can still tell what the original bite was, then I think it's okay to overlook that. Окей. То есть, да, конечно, полнозубость это тоже очень было бы неплохо, особенно на собаке более, уже не такой молодой, то есть уже не щенке. То есть, опять же, да, там это подчеркивает, что у собаки правильное разведение хорошее, прочные линии, и на качестве жизни вот эти плохие зубы не скажутся. Но вот по поводу недостающих резцов, так он чуть скривился, да, вот он, наверное, видела. Вот, но, говорит, бывают разные причины того, что этих резцов нет. И если там этих резцов нет в результате травмы или эти зубы там потеряли или чего-то, говорит, самое важное определить прикус. Вот, то есть должно быть достаточно зубов для определения прикуса, и до тех пор, пока вот эти вот отсутствующие зубы не мешают это сделать, то тогда это будет достаточно приемлемо. Отлично, тогда переходим к следующему пункту. Я знаю, что в американском стандарте о родниках ничего не говорится, и все же какое его отношение к наличию родника? То есть делает он какой-то, опять же, будем так говорить, упор при вот оценке собаки на вот наличие этого недостатка? Do you also check for open fontanelles when you're judging? I do. I think a lot of judges probably don't, unless they are breeder judges. I think they just kind of, look at the mouth and kind of look at the ears maybe and kind of go over real quickly, and they don't really get into the details sometimes. So I do look for open fontanelles. It's not something I like to see in the breed. It is a fault, but would it affect your opinion of a dog if you have a dog with an open fontanelle in the ring? It would depend on everything else in the ring too. It's if it's a really great dog and that's all that's wrong with it, and it's very small and not likely to as likely to hurt the dog, then I might could overlook it. But it's not something I want to have. I'd rather not have it. Okay. Но он лично на наличие открытого родника собак проверяет в ринге. В то время как, наверное, большинство судей этого не делают, если только они сами не являются заводчиками и не сталкивались уже с этой проблемой. То есть, как правило, судьи у нас что делают? То есть осмотр идет очень быстрый. Прикус, ушки, в основном прошли по черепушке, но без каких-то там деталей, то есть дырок в черепе мало кто ищет. Родники он сам тоже не приветствует. И тут я говорю, а вот как это влияет? Потому что, в принципе, это не особо прописано где-то. Вот. Говорит, что... Это не прописано никак. Вот. Он говорит, в принципе, это для меня недостаток, но нужно посмотреть, опять же, что находится рядом в ринге. Если это... То есть, опять же, мы смотрим на общую картинку. Если это прекрасная собака маленького роста, с правильной шерстью, и которая по качеству превосходит все, что остальное представлено ему, то придется, наверное, это возможно закрыть глаза. И еще, Светлана, насколько я поняла, он еще описывал размер родника, то есть это должен быть все-таки небольшого размера. Не, он про собаку говорил. Но сейчас, and the size of the open fontanelle, is it very important? Is it small, or is it doesn't as long as you can don't drop the your hand into the skull? Yeah. I mean it real small. I mean, I don't want to be able to stick my finger and feel the softness in there. Yeah, and I do have a little story. I had a puppy last year that had a little bit of it, had a
open fontanelle, not a huge one, just small, but she got dropped on her head. A lot of swelling, and the vet actually said that the open fontanelle probably saved her life because there was room for some place for the swelling to go. It could go outside the head versus being trapped in the skull, and so it probably helped her in that case. But Okay, cool. Ну вот, да, то есть, конечно, родничок должен быть небольшой, то есть туда все рука не должна провалиться, но, тем не менее, вот у него история в прошлом году случилась, щенок молодой с небольшим родником упал на голову, был достаточно сильный отек головного мозга, но ведь врач сказал, что, скорее всего, открытый родник эту собаку спас, потому что отеку, да, была возможность распространиться на пределе, да, то есть вот тут вот тоже, кто как, да. Ну, я вообще так первый раз такую как бы трактовку слушаю, интересно. Да, ну хорошо, двигаемся дальше. Значит, теперь следующий вопрос по поводу окраса. Как он относится к тому, если на собаке присутствует небольшое, допустим, белое пятно либо на груди, либо на кончиках пальцев? Естественно, это собака сплошного окраса имеется в виду. Can you tell us about mismarks on solids? Small markings on the feet or maybe on the chest? Okay. According to our standard, any distinct white on the feet or any part of the body on a solid dog is a major fault. So some people can overlook it especially a lot of dogs will have a little bit of white on their chest, which sometimes you can cover up by just pulling out the hairs or the length of the coat can cover it up. The feet can be pretty obvious sometimes. I think Christine mentioned the other day that, probably that she really wouldn't keep a dog with a white foot or white on the foot. I'm probably the same way too. I would probably pet one out if it was mine or. Well, in the ring, it is a major fault, so it's something that judges would look at unless it's an actual party color. Okay. Ну, естественно, да, на одноцветных собаках мисмарки белые в любых местах являются крупным недостатком. То есть это уже небольшой недостаток. И вот то, что, как сказала Кристина у нас на прошлой неделе, что она бы себе собаку с отметками на лапах не оставила. И он говорит, что он тоже, скорее всего. То есть, и, в принципе, поскольку это является крупным недостатком, судьи не могут пройти мимо вот этих отметок. То есть, если, конечно, собака не является настоящим партикалором. Все, я поняла. Так, раз мы пока начали вот эту тему по окрасам, я хотела бы сразу по всем вопросам пройтись. Значит, я не знаю, слышал ли он что-то по поводу введения у нас запрета по вязкам, по окрасам, да, и как он вообще в целом относится к тому, что, допустим, в одной родословной присутствуют собаки сразу там разных окрасов, там, допустим, у рыжей собаки, за ней там стоят пати собаки, там черные, белые, то есть, ну, вот кремовые, то есть как он на это смотрит? All right, this was also a complex two-part question. So one of them is, Zarina is asking whether you heard the big discussion now is that National Pomeranian Club of Russia is now restricting breeding between party colors and solids. And even if the dogs solid dogs have party colors up to the third generation, they cannot be bred as solids. So do you have any opinion about that? And also, what do you think about mixing colors in one pedigree, having browns, sables, party colors, whites, all mixed together? Только не Браун, ради бога, потому что Браун, конечно, скажет нет, да, я имею в виду там пати. Хорошо. Okay, we'll skip the chocolate. I'm not I don't have a Pomeranian, so I have no idea. Okay. I've tried to follow a bit what's been going on in Russia with the color situation, and when you hit translate on Facebook, sometimes weird stuff comes up and it doesn't make great sense. But I think there's no need to limit the gene pool. I think when you get to something like a party, you really need to be able to breed to solid colors, especially good oranges, to bring in quality and help the features of the dogs. And I think if you limit that, the party breeders or any kind of color breeders will be hurt in the long run for it. Ну, говорит, да, он попытался тут немножко исследовать вопрос, вот, да, который постоянно задаем мы иностранным участникам по поводу ограничений межцветовых вязок.
Но, говорит, на самом деле это очень сильно ставит под удар владельцев собак партии, потому что, лишая их возможности вводить в генетический пул собак рыжего окраса хороших, то есть они оказываются в самой такой, ну, слабой позиции. По экстерьеру, по всему. Да. Да, то есть эти ограничения, они достаточно ставят под удар заводчиков определенных окрасов. Отлично. Так, еще один вопрос, относящийся к окрасам. Как он относится к популяризации редких, иногда нестандартных, непризнанных окрасов в породе? Also, what do you think about fashion for like weird, funky colors, Merles, Brindles, and everything else? It's hard to say. I mean, I've always liked Brindles. I've had a couple. I think it's a neat pattern. Merles, I mean, they are accepted here in the U.S. And they can be very pretty. I know everywhere else they're not accepted and you can't show them, but they're neat for their own things. I mean, but I'm probably a little bit more of a purist when it comes to everything else. I kind of like the basics and what was in the breed originally. If you look at, 150 years ago, it was more the chocolates and browns, blacks, whites, parties, and then the oranges and the good reds develop out of that. But I think the colors are good. Some of the other things are a little different, but but here when I judge them, I have to judge them all equally. I can't pay attention to the colors. Okay. Ну, говорит, на самом деле, то есть, во-первых, у него даже было пара тигровых собак, и, говорит, прикольный цвет достаточно, вот, мраморных мерлей у него не было, и они, говорит, уже сейчас они появились, уже ничего с ними не сделать, а так он себя считает таким, наверное, пуританином, да, по отношению к окрасам, вот то, что классические окрасы у нас были с самого начала, если посмотреть на 50 лет назад на породу, да, там вот это все, то есть все эти новые окрасы, это все еще не было придумано, вот, но с другой стороны, как эксперт, он вынужден, он обязан судить все окрасы одинаково, вот. То есть все имеет место быть. Да, не делать скидку на окрас. Так, ну хорошо, с окрасами мы немножечко закончили, да, двигаемся дальше по, как говорится, стандарту. Просьба описать его идеальную голову померанца, как он ее видит. И, может быть, у него есть какие-то примеры по собакам. All right, a perfect Pomeranian hand. Can we speak about that a little bit? And if you have any examples of the dogs, of the specific dogs, Zarina will catch on that because she knows the dogs. Okay. I just like to have the correct proportions. I want to have the right, the 1/3 muzzle to 2/3 back skull. I want to have kind of a moderate wedge. There's all different types of wedges, but when you look down, I want to see something kind of, somewhere kind of like that. I don't want to see, a muzzle like that, and you don't really want something really snipey like that. Just not too round of a top skull, small ears set high, which here we look at the placement more than the size. Eyes, I think, are very important. We should have a correct almond eye, which I don't see a lot of anymore. And I like to see a good, perpendicular muzzle. So I want to see the stop, pretty much 90 degrees, and a level muzzle. I don't want to see the face falling off as much. Yeah. Okay. And the coloring of the nose and the eye rings, colored eyes. Yeah. Ideally, they should be black and as dark as possible. And if there is color behind it, like Christine was saying the other day, if you have brown or chocolates or something in the background, sometimes that can pop up, and you could have a liver nose and liver eye rims, which looks kind of funny. But she's shown some. I finished some with brown eyes and nose too. It's just not quite as appealing. But ideally, as dark as possible and as full as possible. Okay. Ну что, тут тоже у нас сторонник классических пропорций. 1/3 длины головы является морда, 2/3 черепная часть, не слишком узкая морда, то есть морда достаточно широкая, но при этом не круглая.
достаточно резкий, хорошо выраженный столб, порядка 90 градусов, но при этом морда, да, морда должна быть параллельно земле, то есть не римский нос. Да, да. Вот. Потом маленькие, высоко посаженные уши, маленькие глаза, небольшие, раскосые, то есть тоже является очень важным породным признаком. Я потом спросила про пигментацию, он говорит, ну опять же допускаемы разные пигментации, да, может быть коричневая, вот, как на биверах, да, я поняла уже. Вот. Но в принципе он хотел бы как можно более темную пигментацию лица. Да, это все поняла. Ну и тогда вопрос к нему, он, судя, значит, у нас с 2015 года по роду, да? Куда делась? Okay, I think we lost her. Зарина? we're losing. Зарина? Так. Yeah. Okay, let's wait. There was something she started. Oh, and what do we do? What do we do now? Okay. Going back to a couple of questions ago, where you asked about the different. Can you hear me? Yes, yes, I can hear you. You would ask about with the people that breed different colors together. I think some people only want to breed what they want to breed. They maybe only want oranges. Так, ты вернулась? Ага, yes. Okay, she's back. All right. Okay, cool. Yeah, the coloring. Сейчас, секундочку, он тут немножко про окрасы еще заговорил. Хорошо. Что-то случилось с гребаным Wi-Fi, прям я очень сильно извиняюсь. Все хорошо, видишь, мы терпеливо дождались, не разбежались. All right, go on, sorry. You were speaking about... Yeah, I was saying some people, you know, like what they like. So they only want to breed oranges, they only want to breed whites, or they only want to breed blacks or chocolates, or only parties and things. So then you kind of stick to what you have. Some people don't mind. I mean, I like the different colors. I like chocolates and blues and lavenders and the different things. So I don't mind breeding them together and accepting what I get. If it's something that's showable, then that's great. If it's not, you know, there are people that want good pets. So I kind of like having the surprise sometimes. And, you know, if I have a litter of an orange and a chocolate and a black, that's perfectly fine with me. But do you try to predict what you're going to have? Are you following on the genetics on Mendelian system, or that's just you're just playing with the color? It's just chance, yeah. Okay. Ну вот, то есть вот он еще мысли вот догнала, да, с предыдущего вопроса по поводу смешивания окрасов. Говорит, что есть люди, которые вот, они только предпочитают, да, разводим только рыжих, разводим только шоколад, разводим только что-то одно. А вот он сам, на самом деле, любит экспериментировать. Ему нравятся изабелловые окрасы, ему нравятся всякие дилюты. Вот. И я спросила, говорю, а вот какой-то научный подход есть там в смешивании? А, говорит, нет, мне нравятся сюрпризы. Интересно. То есть вот такой подход, да. Он озвучил, что он все-таки больше за стандартные, да, окрасы? Ну, нет, в своем собственном разведении нет, он любит поиграть. И говорит, даже если эта собака получается не выставочная, она, говорит, будет кому-нибудь отличным домашним питомцем. Отлично. Так, ну у нас по поводу головы, да, то есть мы продолжим, а какие недостатки он не, как бы, с какими недостатками головы, да, ему чаще всего приходится сталкиваться во время своего судейства. Вот, Светлана, пока вы у него спрашиваете, он отвечает, я прям быстренько сбегаю за вторым телефоном, чтобы не видеть комментарии людей, хорошо? Хорошо, давай. All right, what faults do you most often see in Pomeranian heads in the while judging? Heads, probably the eye shape, the round eyes or big round eyes. Bites so it's more in the US. I think when I've gone abroad, the bites have been pretty good, but a big variety in the bites when I judge in the US. Do you actually look at the bite, or you do like most of the American judges just feel? No, we for Pomeranians, we should be, you know, opening the lips to see the full bite. It's here there are some breeds like Japanese Chin and Pekingese, Brussels Griffon, where you just put your finger or your thumb to try to tell if it's level or if it's undershot. Yeah. Ну, вот говорит по поводу недостатков, что круглые большие глаза очень распространено, и всякие отклонения от правильного прикуса.
Вот, я потом спросила, говорю, а вы вот смотрите, потому что когда я выставляла в Америке, там просто достаточно судья просто пальцем по нижней губе, там, ну, проводил по пальцам, если цепляется, то уже хорошо. Вот, он нет, сейчас мы у померанца должны быть в состоянии поднять губы и посмотреть, оценить прикус. То есть он уже оценивается визуально. Вот. Так, отлично. Я все подключила. Так. Так, я сразу предупрежу, если вдруг, не дай бог, еще раз у нас так выбьется, по идее, не нужно ничего выбиваться. Пожалуйста, не отключайтесь. Не-не-не, мы сидим, ждем. Okay, if anything happens to Zarina's internet again, we'll just try to for her to come back. Я очень сильно извиняюсь. Сегодня просто действительно первый раз пробный, поэтому мы не ко всему будем так говорить, готовы. Так, хорошо. Слушай, это звук сказочный, ты что? Так, двигаемся дальше. Я помню, что во время его лекции, значит, в Москве, когда он проводил семинар по породе, он очень большой упор делал у нас, значит, на строение померанца в целом, да. Вот, разберем сейчас все вот эти стати, да, потихонечку. И, значит, вопрос, корпус и хвост померанца, какими они должны быть? Yeah, Zarina was at your lecture in Moscow when you were judging and giving a seminar on Pomeranian, and she remembers you speaking in great detail on the different breed characteristics and on the different parts of a dog, then putting the whole thing together. So body and the tail, what should it be like on a dog, on a Pomeranian? The body and the tail. So the body should be square, ideally with a level top line. Good angulation in the shoulders and the rear. The tail should be high set, flat on the back if possible. And should it be straight without kinks? Our standard says it should be straight and lie flat on the back. I know there are some lines where they are kinky or curved. That's something I feel. I think a lot of judges don't feel for that, especially from other, all breed judges and other things. They don't really feel that. That is something I feel. And if there were two dogs who were totally equal, I would probably prefer the dog with a straight tail over a curled tail. Okay. And what about the rib cage? Should it be with a good spring of ribs or a little bit flatter? They should have a good spring of rib. A lot of them are really flat chested these days and don't have very much fore chest and their fronts closer together. And I don't think that's good for the. So it has to be a sturdy, round, strong dog. In the body. Вот, я просто несколько уточнений еще сделала, таких подробных, потому что сказать, что корпус должен быть квадратный, ну, да, это и так понятно. Вот, по поводу хвоста. Хвост должен быть высоко посаженный и прям прямой лежать на спине. Я спросила по поводу еще заломов, и есть еще такие закрутки, такие поросячьи. Да, вот я про это хотела уже в следующем вопросе еще спросить. Хорошо. Он говорит, есть линии, в которых эти заломы более распространены, чем в других, но многие... Завитки, Светлана. Заломы. Заломы. Да, kinks. То есть, да. Вот, не крючок, а именно всякие там такие непонятные штучки. Вот, он говорит, что, в принципе, если у него будет... То есть многие судьи не смотрят, насколько ровный прямой хвост. Да, но он сам, если у него будет две равноценные собаки в ринге, и одна будет с хвостом с заломом, то он, естественно, даст выбор предпочтения собаки с прямым хвостом. Вот. Потом я задала вопрос еще по поводу грудной клетки. То есть я говорю, она должна быть более плоская, как у некоторых шпицов, или все-таки округлая? Говорит, нет, собака должна быть округлая, крепкая, с хорошим форбрустом и хорошими углами переда. Да. Так, Светлана, знаете, что я хотела у него? Я помню, опять же, что во время его семинара он делал особый упор на то, что хвост все-таки должен быть прямым. Вот может он, опять еще раз... Прямой, извини, пожалуйста. Хвост. Вы меня хорошо слышите? Да, ты просто как-то плаваешь так вот. Да, я поняла, не крючок, да? Да. All right, you're saying about the straight tails, but what if a tail is in the circle or a leg on the side of a dog, on the side? Like a Spitz. It's not totally correct for me. And again, it would depend on where I'm judging. If it was in the United States, we should be flat, straight, flat up flat and straight up the back. So
That probably wouldn't be that big a deal. I mean, if it's, and sometimes the dogs carry the tails differently anyway. If a girl's in season or pregnant or something, she may be acting funny and she may, you know, carry her tail off, or if they're spooked or a little bit scared or something, the tail may curve off and look more like, you know, Samoyed or something else, but it's probably okay. Ну, говорит, что значит, американский стандарт требует прямого хвоста, но, в принципе, тут опять же, да, по поводу, как собака несет хвост, да, то есть если собака очень, ну, слегка неуверенная в себе, или там беременная сука, или немножко боится эта собака, то есть хвост она будет нести немножко по-другому, чем если бы собака была в себе уверена. То есть тут надо, говорю, вот он все вот так вот в общую, вот, то есть не специфика, а в общую картинку упирается. Ну, я тогда добавлю немножечко без него, да. Когда у нас был семинар, он еще делал упор на то, что хвост должен быть прямым, потому что шпиц, да, это собака, которая там и в холодных каких-то условиях, значит, существовала раньше. И вот этот хвост, да, помимо того, что он там у него на спине лежит, он еще служил таким неким, будем так говорить, покрывалом, который вот укрывает собаку, да. Почему именно, если мы вспомним с Кристин, да, она, когда со мной переписывалась, она прям несколько раз говорила: хвост должен быть пушистый, хорошо обросший, почему у вас так мало на это уделяется внимания, что вот хвост, вот у вас не описывается, как он должен быть одет, да. То есть здесь уже идет привязанность к тому, что, естественно, длинный прямой хвост, да, который хорошо одет и украшен, естественно, он будет согревать собаку, да, ну и защищать, опять же, от каких-то там непогодных условий, да, ну, как бы в более таком лучшем формате. Но я немножечко сейчас пересказала его, да, лекцию, мы его не будем с этим дальше мучить, вот. Так, ну и да, и следующий вопрос, соответственно, какие отклонения он чаще всего видит в ринге, которые связаны с корпусом и с хвостом у шпицов? So, what faults do you see most often in the body and the tail? In the body, probably a little too long in body, or a little lower, like, or a little, you're probably low on leg and long on body, so they just look a little bit too short. There are some low tail sets. Those are probably the most common things. То есть, ну, тут опять по поводу длины корпуса, что бывают собаки длинноватые или же коротковатые на ногах, то есть низковатые на ногах, поэтому они выглядят чуть растянутыми. И хвост, вот то, что вы уже говорили, низко посаженные хвосты. Да. По поводу корпуса, да, длинноватые, вот хотелось бы ему задать вопрос, то что, ну, в последнее время все чаще мы можем услышать о том, что померанец – это собака квадратного формата, да, и, значит, очень многие гонятся за тем, что собака должна быть короткой. Вот, Светлана, помните, да, то, что мы с Базилией разговаривали, не довела ли эта гонка до того, что сейчас очень часто в ринге можно увидеть собак, встретить даже переквадраченного формата? As you mentioned before, Pomeranian is a square dog, but now the tendency among the breeder is towards breeding overly square dogs, which are too short, with a very, very short backs, with no rear angulation. Yeah. So they're even, you know, more tall than long. What do you think about that tendency? I don't think that's very good. I think there's a problem in the breed anyway with a lack of angulation in the front and the rear. I think some places, you know, especially Scandinavia, tends to be a little bit better as far as having better angulation in the rears, but I know here it's, you know, straight fronts and straight rears are pretty common. I haven't seen any super short dogs. Most of them are a little bit long, if anything, but I think if it gets, you know, shorter than, even if it's square, you may not have ideal movement with that. And if you get shorter than that, I think that just, you're more likely to have sidewinding and other issues from going too short. Yeah. Но говорит, что он сам пока с супер короткими такими прямоугольными собаками, в смысле, которые выше в высоту, чем длиннее в длину, не встречался. Он считает это не очень хорошей тенденцией к стараниям заводчиков разводить супер коротких собак, потому что тут мы начинаем сразу же терять углы переда и углы зада. Собаки, плюс еще даже квадратная собака, она уже не будет двигаться, ну, идеально квадратного формата, она уже не будет двигаться оптимально, потому что она будет немножко тогда уже сразу крабить. То есть ей просто не будет места под корпусом хватать для работы ног.
То есть Ясно. тенденция не очень хорошая. Отлично, отлично. Так, ну и приступаем к передним и задним конечностям, да, вот. Тоже хотелось бы услышать от него, вот какие он сейчас видит основные проблемы, связанные с ними. Front and rear legs. What are the biggest problems do you see now when judging? Overall, again, the angulation, they're very straight these days. Lack of chest. Just not great movement. I mean, especially, fronts, if they're coming at you, they tend to be real lifty, more like a miniature pincher, may not convert, may not move parallel and converge slightly as the speed goes up like they should. The legs maybe are a little bit looser or just kind of more goose stepping type. Rears are usually pretty good. If anything, they're a little bit close in the rear most of the time, instead of a little bit spaced out more. Okay. Ну, с передами, говорит, самые большие проблемы, конечно, то есть с передом. У очень многих собак нет форбруста развитого, и получается движение, вот когда при оценке вперед-назад, когда собака идет на судью, то есть там болтаются, некоторые ставят слишком узко, некоторые, наоборот, слишком высоко как кидают передние ноги, как этот минпинчер американский, такое движение называется. Вот, потом бывает, что уже крабят собаки, и при увеличении скорости начинают крабить еще сильнее. Вот. А с задами, говорит, в принципе, все неплохо, но вот, узко ставят в движение, бывает. Отлично, хорошо. Так, но если еще поговорить про задние конечности, насколько часто он встречается с пателлой, да, вот, ну и вообще как в целом относится к собакам, да, у которых он в ринге видит пателлу, является, это поводом для снижения оценки? So we started talking about the rear legs, so patelloluxation. Do you see dogs that are affected by this problem in the rings? What do you think about it? Do you comment on the patellar luxation on the dogs in the ring, or do you penalize them? When we're going over the dog, we don't feel patellas, so we don't really look at that detail. All we can really look at is the movement. So if they move okay, but suspect patellas may not be great, then we just kind of have to let it go. If it's obviously affecting the movement or the dog's lame, we have to excuse the dog. But you're excusing the dog only if you're unable to see its movement. You can't take the leg and see if it's, funky. We're not supposed to manipulate the leg or see if the movement, see if the patella pops out or moves back in. It's just basically based on how the dog's moving and how it's standing, and we have to make our judgments on if it's okay enough to be shown and considered, or if it's lame and needs to be excused. Yeah, okay. Значит, эксперты в Америке не могут проверять собак на пателлу, и осмотр немножко проходит по другому протоколу. То есть единственное, когда они могут увидеть проблемы с коленками, это во время движения. И если собаке эти коленки не мешают продемонстрировать движение, то, в принципе, они ничего сделать не могут. То есть если коленка вылетела и влетела обратно, и собака не охромела за этот момент, то есть он обязан эту собаку оценить. Если собака не в состоянии физически продемонстрировать движение, тогда эту собаку с ринга удалят. Ясно. Так, ну а вообще в целом в Америке какое-то внимание уделяют этой проблеме? Уделяется ли как, вот, значит, пателла, да, как вот, тест на пателлу допуском каким-то в разведениях или каким-то плюсом при вот, значит, при разведении собак, допустим, с пателлой 0,0? Это заводчикам, да, у нас вопрос уже. То есть, да. But do breeders in the United States try to do something about the problem of the patellar luxation? Are they doing tests? Are they selecting dogs against it, or is anything done? I think for the most part, people do. It is not a required test, but it is a one that's recommended by the American Pomeranian Club. So I think most people do.
have them evaluated, and they are graded on a scale from 0 to 4, and then you just kind of go based on those numbers on if you want to breed them or not, or pet them out, or if it's 0, obviously it's okay. If it's a 1 or a grade 1 or grade 2, then you may, it's probably okay showing. As far as breeding, you just want to be selective with what you breed it to and try to breed it to something that can, that doesn't have a problem and can improve the needs. And your specific position towards breeding dogs with the patellar relaxation? Да, если он даже допускает, допустим, то максимально какой степени? Would you allow a dog with a 0-1 or 1-2 in the breeding yourself as a breeder? I mean, probably up to a 2 if the dog is worth it. If it's a really good dog and has other important attributes that I need, then I'll risk it. But again, I'll try to breed to something as healthy as possible, ideally with a grade 0 to hopefully not have problems in the future. Okay. Значит, по первой части вопроса, что сейчас заводчики в Соединенных Штатах стараются все-таки уделять внимание в развитии, в пателлы правильной. Клуб померанцев рекомендует тестировать собак на пателлу перед вязками, то есть это не является требованием. И, в принципе, да, некоторые не обращают внимания на то, что разводят, некоторые уже стараются все-таки ограничивать и проводить подбор пар по минимуму, да, то есть если у вас собака имеет там 1-2, то хотя бы, чтобы ее вязать с собакой, которая имеет меньшую степень пателлы. И лично он сам, что рискнул бы, если бы собака имела какие-то качества, которые ему абсолютно необходимы в разведении, до 2-2. Но тогда партнер должен быть идеально здоровой собакой. Да, я поняла, хорошо. Так, значит, у нас небольшой вопрос из зала, да, который у меня не было. Я еще отслеживаю у нас вопросы. По поводу, значит, идеального размера собаки, да, какую это должен быть размер? И в плане экспертизы, и в плане для разведения. Что он думает об этом? Yeah, we have one question from our viewers. About the size of a Pomeranian, while judging, what sizes do you prefer, and as a breeder, what size of a Pomeranian do you want to see? I mean, judging in the U.S., it could be our accepted range is 3 to 7 pounds, which can all be relative. You could have a 3-pounder that's looks a lot bigger, or a 7-pound that looks smaller, based on how they're built. For me, I like probably in the middle of that, 4 to 5 pounds. I would rather have a little bit bigger female than a little bit smaller dog, if anything. Окей. Значит, американский стандарт позволяет у нас разброс от 3 до 7 фунтов. Причем, на самом деле, этот вес, он достаточно такое понятие относительное. То есть у вас может быть здоровенная 3-фунтовая собака и маленькая 7-фунтовая. Все зависит от строения собаки. У него личное предпочтение где-то в серединке, да, 4-5, то есть вот как и все мы уже говорили, мне кажется. И в разведении крупные, суки побольше, а мальчики поменьше отбираются. Ну, отлично. Так, значит, следующий у нас. Может ли он описать, как в его представлении должен двигаться померанец, правильно двигаться? All right. Would you describe a movement of a Pomeranian? I think the movement should be efficient, not a lot of extra movement that it doesn't need. I think it should be like a Spitz. If you blew the dog up and made it a big dog, would it be able to move, pull a cart or pull a sled efficiently? So I think it should be balanced when moving. I think, again, legs should be parallel pretty much, and then they should converge slightly as the dog starts to go faster. Okay, but they look like they could do it. Yeah, but American standard calls for double tracking on the Pomeranian. It's well, of course, basically, it's relative. Yeah, it's relative. It's Pomeranian should double track, but as the speed increases, the legs converge slightly toward the center line. Ну вот у него такое, значит, что движения должны соответствовать шпицу, да, то есть собака должна двигаться, во-первых, продуктивно,
То есть если мы возьмем этого померанца и увеличим его до размера, скажем, какой-то там ездовой собаки, собака должна быть в состоянии не только двигаться, но и выполнять, возможно, какую-то работу. Вот, движения должны быть сбалансированы, движения спереди и сзади должны быть как можно более параллельны, но по мере ускорения у нас ноги сближаются, лапы к центру тяжести, проходящему под корпусом собаки. Вот, я уточнила еще по поводу вот того, то, что американцы очень любят двойной, да, след-след. Нет, у нас след-след, а у них идут двойная такая дорожка следов. Она говорит, по стандарту двойная должна быть, но все равно это невозможно. То есть при ускорении скорости лапы у нас будут падать по центру тяжести, который находится под корпусом собаки. Отлично. Ага. Так, ну и тогда следующий вопрос, опять же, по движениям, да, то, что в последнее время все чаще в ринге можно встретить и хендлеров, и собак вместе с ними, да, которые показывают движение на очень-очень высоком темпе, да, очень быстро двигаются в ринге. Как он вообще относится в целом к этой тенденции? So one of the newest trends for the handlers now is to move their Pomeranians very quickly, to move themselves quickly and move the dogs quickly. What do you think about this tendency? I don't think it's necessary. The first show I ever went to, the first girl I ever got, she was a great mover, so I wanted to let her go and move as fast as she could and thought that would be great. The judge stopped me on the way out and said, slow down. If you move too fast, you ruin the dog. You make the dog look bad. So I think every dog has its ideal speed it moves at and looks its best. And I think we need to back off and look and try different speeds and see where the dog actually looks good. If it moves too slow, it doesn't look good. If it moves too fast, it doesn't look good. And if it's moving too fast, the judge can't really see the balance as well and see see the foot placement as well. And there's no need to run in the ring. Ну вот он говорит, он сам, когда начинал выставлять собак, у него была сука, которая очень хорошо двигалась. Так ему казалось, что чем быстрее с ней бежать, тем круче все выглядит. Так судья его притормозил, сказал, что не надо так делать, собака выглядит не самым лучшим образом, выглядит молодой человек помедленнее. Вот. И он говорит, на самом деле, да, то есть нужно для каждой собаки быть в состоянии подобрать оптимальную скорость показа. И очень часто, то есть бегать вообще не обязательно в ринге. Ясно. Так, да, что-то хотела добавить. And I was going to say, I think part of it could be where people are from. In the U.S., the Pomeranians are in the toy group, so most of the toys are slower moving dogs. When you go to FCI countries, Poms are the smallest dog in the ring, and they're competing against all these big dogs that can move really fast. So maybe there is more people want to just move the dogs faster and let them go to show that they can, hang in there with the big dogs the same. Ну, говорит, возможно, еще тенденция зависит от страны, потому что в Соединенных Штатах померанцы у нас находятся в той группе, а той породы они, в принципе, не очень все быстро бегающие. А в странах FCI померанец все равно в пятой группе. То есть бывает, да, под давлением себя хендлер чувствует, что нужно догонять всех остальных, которые большие уже убежали вперед. То есть тут может быть еще культурное такое вот различие вот именно в этом. Светлана, а можете вы его уточнить? Вот по его воспоминаниям после выставки в России, шпицы вот в России двигаются быстрее, чем в Америке, на более быстром темпе. Do you think in Russia, when you were judging, were handlers moving faster than American handlers? Overall, probably not. I think for the most part they were very controlled and did a good job. Ну, говорит, на самом деле нет, потому что все очень так под контролем и сдержанно выставляли собак. Так, у меня есть еще один вопрос, он назрел, да, потому что по поводу движений для меня немножечко он не до конца его раскрыл. Вот если, допустим, взять строение собаки, если у нас периодически бывает не просто собаки быстро бегают, да, но еще вот этот вот выход у нас, да, то есть, допустим, здесь вот у нас сошлись ноги, да, а вот здесь, допустим, в принципе, если брать какие-то картинки по стандарту, да, то там довольно-таки умеренно такой выраженный выход, да, вот выбросы передних.
Вот сейчас можно очень часто встретить в ринге, да, что у собак фактически вообще, они вот просто ноги На разведены. шпагат. Да, вот так вот. То есть вот как вот он считает, это вообще как вот плюс, минус, так должно быть вообще у померанца? Zarina is asking about extensive reach and drive, when sometimes dogs are doing splits on the move. Is this also a bad, you know what I mean, on the outside, they're just, you know, Yeah. opening themselves up like a ballerinas. Is it a good or a bad tendency for a Spitz breed? Probably a bad. I think it's maybe a little bit wasteful movement, a little bit of waste of energy. So I think it should be pretty moderate into the middle. Говорит все-таки, наверное, это не очень хорошая тенденция, потому что вот то, что я еще забыла сказать, то, что движения должны быть экономичные. То есть вот это все, да, эти шпагаты, это излишняя трата энергии. Логично, да, потому что все-таки это собака-компаньон, да, ты с ней решил пройтись километров 5-10 в лесу, как долго она у тебя с этим шпагатом с тобой пробежит рядом? Недолго, да. Да, но очень разумно, да. Так, ну, потихонечку тогда вот с движением, я надеюсь, что мы раскрыли эту тему, да. Хотелось бы с ним поговорить про шерсть у померанца, да. Вот, значит, может ли он дать описание идеального состояния шерсти у померанца? Почему я это спрашиваю? Потому что, опять же, в наших стандартах немножечко по-разному идет описание шерсти, да. Can we talk about the coats now? Because the standards, FCI standard and American standard, are describing coats a little bit differently. So if we can talk about that a little bit, the good condition coat, what it should be like. Ideally, I think you want as little trimming as possible. I think the FCI standard now says no trimming, but Yes. I think the trend over the past 5 to 10 years has been, you know, for whatever reason, to over trim, whether it's to cover up an incorrect coat or just to change the appearance or to hide faults, different things. But I think you want to have the correct appearance. You want to have a round Pomeranian. It shouldn't be a square or a rectangle or a triangle. You want round, and there's always a big variety. And at the minimum, I think you should be able to, you know, trim the ears and trim the feet, neat them up a little bit, but I don't think it's a big reason to go crazy. Yeah, to trim everything else. Ну, говорит, шерсть должна быть такая, чтобы требовать минимального вмешательства ножницами. Вот, потому что, говорит, в последнее время тенденция была такая, что собак очень сильно застригали. Была ли это причина желания скрыть неправильную шерсть или же желание скрыть какие-то недостатки строения собаки? Вот, но в принципе он говорит, что вот мне хотелось бы видеть такую шерсть, которая достаточно, да, вот лапки немножко подстричь, общую форму подчеркнуть, но которая не будет требовать излишней работы ножницами. Так, а если говорить хорошо, немножечко, ну, не то, да, ну ладно, если говорить про груминг в целом, да, вот считает ли он, что умеренный груминг, да, не сильный груминг, подчеркивает достоинство померанца и, ну, в какой-то степени является отличительной чертой породы? But would you say that trimming of a Pomeranian to just make an accent on some of its breed's features became one of the breed characteristics? It probably did, and I think it just went too far, really. At one moment. Но говорит, то есть да, возможно, вот эта стрижка, да, она является породной уже характеристикой, но в какой-то момент уже все чуть-чуть стали перебарщивать. Так, тогда такой вопрос. Для него в ринге, да, если вот он оценивает собаку, да, опять же, вот груминг, да, это будет являться каким-то критерием для оценки? When you're judging the dog styling, the grooming of the dog, the trimming of the dog, would it affect your decision of placing it? It does a little bit, because that's something someone has to stand up for, I think. So I do consider it. So excessive trimming is a no for you. Yeah.
Окей. Ну, говорит, да, в какой-то степени презентация и подготовка шерсти повлияет на его решение в ринге, потому что ну, кто-то должен уже с этим начать бороться. Да, и я уже уточнила, говорю, излишняя стрижка, да, это будет негативно влиять. Да, ну и в целом я поняла из предыдущих его ответов о том, что он, ну, не совсем за полную отмену груминга, да, но за такую, как говорится, в рамках разумного, чтобы можно было понять структуру шерсти и ее качество. So то есть не переспрашивать. Ага. Ну, можно переспросить, да, я думаю, что можно уточнить, чтобы потом не сказать, что мы опять отвечаем за кого-то. So you're for moderate trimming, and then you should be still able to appraise the quality of the coat, the guard coat and undercoat. That's the reason for not over trimming, because if you cut too much off, you can't tell the quality of the coat. You basically just have the undercoat left, and you can't really assess it properly. Да, то есть тут, конечно, то есть на самом деле, почему сейчас тенденция уменьшения этих стрижки, ну, объема стрижки на собаке, чтобы у судей была возможность оценить правильную шерсть. Потому что если собака застрижена, то он будет только видеть подшерсток. Отлично. Так, следующий вопрос. Какие, на его взгляд, проблемы в породе сейчас нуждаются в наибольшем внимании со стороны заводчиков? What problems should be addressed by breeders at this moment mostly? I think overall people need to, try to improve the coats. I don't see as many really soft or flat coats anymore. The coats are pretty good, but I think they can always be better. I think eyes, try to pay attention to that. Like I said before, a lot of big round eyes everywhere. I think we should really try to, find dogs that have a correct eye and breed to that and try to correct that. Bites and then soundness too. Sound, when I was in Russia, I think overall they were very sound, but in other places, that's not one of the strong points. Ну, начинаем, да, шерсть в первую очередь. Сейчас, говорит, такой плохой шерсти, как раньше, уже становится меньше. То есть, да, излишне пухлявая или излишне ненабитая шерсть, они уже потихонечку уходят, но, в принципе, с шерстью всегда можно работать, есть куда развиваться. Вот, потом круглые глаза большие. Все-таки хотелось бы, чтобы с этой проблемой заводчики начинали работать более тщательно, да. Потом, что еще? Собственно, общая такая прочность собаки. То есть он говорит, когда судил в России, то проблем с прочностью, вот этой soundness, он не видел. В то время как в других местах тоже есть к чему стремиться. Так, это все, да? Так, ну тогда вернемся, значит, к шерсти, да, вот, и поговорим о такой теме, как БСД. Когда он вообще впервые услышал или столкнулся с этой проблемой, как заводчик или эксперт? Can we talk about alopecia a little bit, about BSD? Okay. When was the last time you heard or saw or had this problem in your breeding, maybe? In my breeding, luckily I haven't had any dogs that I know of that have lost their hair. I imagine somewhere there's dogs down from my breeding that have lost their coat, and I think it's probably in most everybody's lines. But I've been lucky enough not to have it in my house. So. But when was the first time you heard of it, or was it immediately as you came to the breed? No, I've always heard of it from when I was first. I got my first Pomeranian. Cheryl Jackson was my mentor, and she had talked about it. It was called the condition back then, and talked about conditioned dogs. So I was aware of it, and I tried to pay attention to coat textures and things like that as I went through my breeding. Но сам он, как заводчик, говорит, ему повезло, ни у него собаки не потеряли ни дома шерсть, ни проданные от него собаки тоже шерсть не потеряли. Есть какие-то линии, да, с большей предрасположенностью к этой проблеме, есть которые меньше. Столкнулся, ну и как столкнулся, услышал, то есть он, говорит, повезло, не сталкивался лично, как заводчик, но услышал про проблему от его ментора, то есть когда он уже начал, да, купил выставочного померанца в каком-то 2000
В то время это называлось черная, просто черная. Да, да. Вот, ну, и вот тут пытался он как-то повышать уровень своего образования, ну, обращать на это внимание. Но лично не столкнулся. Так, Светлана, смотрите, тогда вопрос такой. Вот за те годы, да, что вот последние там, ну, 10, 15, там, 20 лет, да, то, что вот он занимается, в целом, вот он какой может сделать вывод? Эта проблема становится, ну, все более актуальной или все-таки собаки становятся, ну, поменьше вот этих вот с такой проблемой, как БСД? Over the time that you spent in the breed, the past 20 years, do you think that BSD has increased in the breed, or is it slowing down a little bit? What's the tendency? I think it's about the same from what I see and what I hear. Он говорит, что примерно то же самое, как было, так и осталось. Так и осталось, да, к сожалению, не идет никуда. Хорошо, если, допустим, в ринге он видит собаку, да, с признаками этого заболевания, да, как это в целом повлияет на его оценку и будет ли он озвучивать вообще владельцу или хендлеру этой собаки? Вот обратите, пожалуйста, внимание, да, на шерсть собаки, вот что-то, вот как-то займитесь. If you have a dog in the ring with the signs of early developing BSD, because I don't think that completely bald dogs will come to the show ring. That would be interesting. But yeah, with the early signs, would you try to attract the attention of the handler or the owner of this dog? Would you penalize this dog? What are you allowed to do with it? I mean, it would have to be penalized somehow. I mean, either by not placing it. If it was the only dog, you could always just withhold the ribbon and not award it anything. I've questioned other people if it's bad enough, if you can excuse the dog for lack of merit. I don't know how that would go with AKC, but I would try not to use it. If it was really obvious, I would probably talk to the handler or the owner and question, or at least to have them, let them know that I'm concerned about that. That's why I didn't use the dog. Okay. Ну, говорит, что, то есть, ну, я посмеялась, то есть, говорю, к вам, наверное, лысые вообще не приходили, потому что ты так сразу сказала. Я говорю, ну, вот, но, говорит, если с минимальными все равно, то есть, он постарался бы каким-то образом эту собаку все равно не наградить. Смотри, даже если это единственная собака в ринге вообще, он имеет право не давать ей ленточку. Вот. И, конечно же, постарался бы поговорить и с хендлером или с владельцем собаки, ну, привлечь его внимание и показать, что тоже, да, что он тоже обращает на это внимание сам. То есть, что ему не все равно. Так, опять же, по поводу БСД пока, да, как заводчик, как он старается избегать этой проблемы в своем разведении? Okay, as a breeder, what actions did you take to avoid coming BSD into your bloodlines, or did you do anything? Yeah, most of my opinions come from talking to other people and seeing other people's experiences. So some things I try to pay attention to are how soft the coat is in puppies. Puppies are going to have soft coats, but there's a difference in coat textures, which I can talk about later too. I don't like to have a lot of leg coat on puppies, especially, in the first few months. I want to see how their coat changes, at 4, 5, 6, 7, 8 months. I like to see the coat change along their back and the color changes, the texture changes. I mean, those are the main things. And lately I've tried to work with different lines that I think are very safe. Like I said, I haven't had problems, but I think it's in everyone's pedigrees. But I've tried to go outside and use some European lines that have, no American breeding. And I've noticed that the coat texture is improving. I mean, I think they may mature more slowly and other different things, but I think definitely that even in one generation, the coat textures, my dogs has improved. Cool. Извиняюсь. Значит, сам он как заводчик. Во-первых, оценка, собственно, шерсти на щенке очень важна. То есть мы выбираем собаку с не вот такую сильно пухлявую, а с умеренной шерстью. Ему не нравятся щенки, у которых очень много шерсти на ногах. То есть он от таких тоже старается держаться подальше.
Потом он очень хочет видеть, чтобы у щенка шерсть менялась. То есть, собственно, вот, да, шел процесс смены шерсти там, от 4 до 8 где-то месяцев, чтобы шерсть реально изменялась по цвету, по ее текстуре. Вот. И старается все-таки использовать линии, которые максимально безопасные с точки зрения БСД, и даже использовать европейские линии в своем разведении. Вот. Ну и говорит, что вот пока вот только таким образом. Светлана, по поводу линий хотелось бы уточнить. Вначале он не сильно подробно рассказал, какие линии вообще он использует в своем питомнике, да, чьи вот питомники послужили основанием для его уже класса разведения. Since we started talking about bloodlines, can we go a little bit back and talk about what bloodlines you used to begin your breeding and what bloodlines you're maintaining in your breeding now? I started out with Glen Irish Pomeranians. Cheryl Jackson was the first breeder that I really met and who got me started. So about everything I have goes back to Glen Irish, and then Xanora, which goes back to Glen Irish as well. Over the years, I bred a little bit with the Mountain Crest Pomeranians, David and Carlin Gilstrap, Jane Lettinen, Jan Lee Pomeranians. Lately, the past few years, I've been working a lot with Frederick Nielsen in Sweden with Calavis Pomeranians. So I've brought several dogs over from Sweden and put championships on them, using them in my breeding program, and also to try to work on coats, but some other things too that I think they offer as well, like eyes and tail sets too. Cool. Так, давай про начальное разведение. Я так поняла, что это была Шерил Джексон. Давай. Клен Ирис, да. Ну, тут уже подсказали то, что да, он начинал, насколько я поняла, даже как хендлер этого питомника, да, и, видимо, потом уже, соответственно, собаки из этого питомника стали вот такими первыми собаками, которые он использовал в разведении, да. Еще Мовен Крест питомник называется, и Джейли Померанец, насколько я поняла, Джейли питомник. Да. Вот, и сейчас он сотрудничает с Фредериком Нильсоном в Швеции. Да, он импортировал несколько собак в Соединенные Штаты и использует их в разведении, потому что ему, ну, чтобы для закрепления глаз, для закрепления правильного типичной шерсти, вот, это из последнего. Отлично. Ну, я надеюсь, что мы тут немножечко ответили всем, да, кто вот переживал, какие он линии использует. Вернемся к ГБСД, да, на его взгляд, данная проблема, она имеет генетический или приобретенный характер? What do you think, BSD, does it have a genetic link or is it a secondary condition? I think primarily it's probably genetic. So I think there is probably a marker for it somewhere. Even though I think there are other causes of BSD, I don't know if they cause the same type of hair loss and everything, but I think, you know, low thyroid, skin problems, or, you know, bacteria, mites, things like that may cause problems. Probably some other things that can cause hair loss too. But I do think that what we normally see or think of as alopecia X or BSD probably is genetic. Ну, говорит, что вот та вот самая классическая аллопеция X, это, скорее всего, имеет генетическую наследственность. Маркер, скорее всего, где-то там есть, пока он просто не был точно идентифицирован. Вот. Но еще у нас есть другие виды потери шерсти, да, то есть аллопеция. Приобретенные, значит, болезни кожи, опять же, щитовидка, всякие там вошки и бложки. Вот, неправильный обмен веществ, то есть вот, но вот основной тип, потому что все говорит, эти условия проявляются немножко по-другому. Вот та классическая аллопеция, черная кожа, это, скорее всего, генетическое заболевание. Хорошо, если, допустим, ему повстречается собака, у которой это была как раз-таки приобретенная проблема, да, но после того, как, допустим, собаку там либо там какими-то таблетками пролечили, там шампунями помыли антипаразитарными, вот собака, значит, вернула свою шерсть там в прежнюю кондицию. Он готов такое животное использовать в разведении? Как он это смотрит? So if you get your hands on a dog whose coat was recovered, the skin condition went away, it got anti-thyroid medication, they got rid of the fleas and mites. So the coat is back miraculously. Will you use this dog in the breeding?
I wouldn't probably. I mean, if it was mites or something, maybe, but if it's whether it's real BSD or if it's some other health issue like thyroid or allergies or some predisposition, it's not something that needs to be bred. Ну, говорит, если это блошки были, то такую, наверное, разводил бы. А все остальное, опять же, является генетической проблемой. Что тебе щитовидка, что аллергия. Скорее всего, эту собаку разводить такую не нужно. Хорошо. Так, значит, следующий вопрос. Во время предыдущего интервью с Кристин она рассказала о том, что в данный момент, значит, американский ПОМ-клуб принимает активное участие в исследовании данного заболевания. Не мог бы он немножко подробнее рассказать, в чем оно заключается, да, и как вообще вот клуб принимает в этом участие? Last week when we spoke to Christine, she mentioned that APC is very active in supporting the research of the BSD. Can you talk a little bit about that? Yeah, we always try to. We do work with the AKC Canine Health Foundation, who has, helps fund studies all over the world for different things, and sometimes they present us with opportunities to help support a study. Last summer, we did donate $10,000 of our funds to Gary Johnson at the University of Missouri for his research. We've done other things in the past as well, but this is the, what we're kind of helping support right now. But they're doing actually the direct research of the BSD. They're trying to locate the gene. Yeah? They're trying to find the gene and find a marker for it, so it's something that can be tested. Значит, APC у нас имеет возможность участвовать в программе кинологического здоровья, то есть есть, как называется, фонд американского кennel-клуба, который поддерживает научно-исследовательские работы по здоровью, вернее, по вопросам здоровья собак по всему миру. В прошлом году, значит, американский клуб померанцев выдал сумму $10 тысяч для лаборатории университета Миссури, которая занимается напрямую исследованием и выявлением маркера БСД. Отлично. Так, помимо финансов, что-то еще они делают, допустим, какие-то образцы собираются или как это вообще? Do you also collect samples or besides just donating the funds? We also do try to get samples too. Usually when something comes up, they request samples of dogs that are, older, and it gets complicated because they want samples from obviously BSD dogs, but if they're, if they don't have it, they want to make sure they've been tested for thyroid and any other kind of health condition that could have caused it too. So sometimes it's harder to get samples of clear dogs, but a lot of times we do solicit samples for studies. То есть, да, если лаборатория просит помочь со сбором образцов, то, да, конечно, клуб помогает. Часто бывают, запрашивают, собственно, или образцы уже больных животных, или же больных животных просят проверить там на функцию щитовидки. Вот. Также просят предоставить образцы иногда здоровых собак, что достаточно сложно сделать, потому что тоже непонятные линии. Вот. Но по мере возможности клуб принимает в этом участие. Но я понимаю, основная это финансовая составляющая. Да, и еще такой вопрос. Если, допустим, отправляются какие-то образцы, владельцы, допустим, тех собак, которые столкнулись с этой проблемой, вот, да, они пишут полные клички собак или это не уточняется, просто, допустим, пол, возраст собаки и образец? If club is assisting in submitting the samples, do the owners have to put dog's pedigree name on the sample, or is it just age? I think it's probably a blind. I don't think there's names or kennel names or names of dogs. It's probably just age-related health conditions. Sex. То есть нет, это анонимная сдача образцов, то есть не просят. Отлично. Хорошо. Так, еще немножечко по поводу стрижки. Вопрос я забыла задать, да? Как вообще в целом он смотрит на такую идею, чтобы, допустим, в стандарт, да, померанцев внести
какие-то вот комментарии по стрижке, то есть вот как именно стрижка. Вот, допустим, насколько, если я не ошибаюсь, у Пуделей есть, правильно, описание прям того, как должна выглядеть стрижка. Четырех до допустимых стрижек. Да. Да, вот как он смотрит на то, чтобы это прописать и у померанцев. One little step back to the grooming, to the trimming. Would you think it would be a good idea to describe the trimming types, the trimming techniques on the Pomeranian and include them into the standard? Like in poodles, we have 4 standard clips, which I described to detail. Probably not. I No. don't think that would be a good idea. No. Говорится, это не очень. Because there's so many ways that people groom and try and get to a certain endpoint. You know, Tony Cabrera is going to groom better than Toby is going to groom different, or going to groom different than Toby is going to groom different than Chris Hart's is going to groom different than I am. We all could get to the same point at the end, but we may all do it differently. But I don't think there's distinct enough types of grooming or that I don't even think we need to encourage having different looks of a Pomeranian. It should all look like a Pomeranian, not different styles. То есть тут получается, да, что он говорит, что у каждого, во-первых, своя методика стрижки, но приходят они рано или поздно, да, к тому же самому результату конечному. А вот такое усреднение стрижки, оно приведет, ну, не к очень хорошему результату. Понимаешь, да? Я понимаю, но как бы это, может быть, облегчило бы нашу участь, по крайней мере, в Европе, да, потому что у нас-то вообще с этим сейчас полная попа. Так, хорошо, значит, дальше двигаемся. Глядя на развитие породы, на его взгляд, что было упущено, а что стало визитной картой? Это где у тебя такой вопрос? Это ты придумала вопрос, да. Кот в мешке, такая рубрика. Совсем кот в мешке. She's coming up with new questions. I was just about to comment how That's fast okay. we're going, and she just throws a question out of me. All No, right, take your time. I've got more time if you need it. I've figured out how to do my class and do this at the same time. So perfect. Thank you. take your time. All right. So the question was, over the past years, if you look at the breed, what was lost in the breed? И что стало визитной картой? Сейчас давай поделим. Сейчас спросим, что потеряли, а потом что нашли. I mean, right now, I just don't think there are a whole lot of wow Pomeranians. I don't think there are that many that just really stand out. There are a few that are very nice. But I think before there was always just something that was just amazing or way, seems so much better than everything else. I don't think we have that as much anymore. So would you say that Pomeranians became more uniform but lost the wow factor, probably? I think so. You could say that. Okay, I'm extremely politically incorrect. So I'm just cutting it straight to the point. Yeah. Нет, ну, то есть он так мягко и вежливо сказал, что вот нету таких собак, которые бы просто вот привлекали такое яркое внимание к себе. Вот, я говорю, а можно ли так сказать, что, возможно, усреднилось поголовье? Да. И потерялись какие-то, да, вот этот вау-фактор. Но он так застеснялся, но, говорю, ну, это лично я так перефразировала невежливо. Ну, говорит, возможно. Вот. And what do you think became like a trademark of the breed? Something that puts it in a separate ballpark? That's tough. Ну, ты со своей визитной карточкой испортила. Нет, не испортил. Просто он к этому немножечко не подготовился. Ничего. I mean, Poms can be very attention-getting. They can really draw the spotlight if they're, if they're good colored and have a lot of coat and they can move well. They can really attract attention. Ну, ты говоришь, что померанец, когда он красивого окраса, с большой хорошей шерстью, это собака, которая немедленно привлекает к себе внимание. Возможно, так. Так, отлично.
Сейчас я еще что-нибудь вытащу. You know that she prints everything out. I've got everything on the computer screen, and she prints like 20 pages of every interview, and she gave us over the paper. I'm just double checking, seeing, you know, how far along we're going and how we're progressing. Нет, хорошо, все будет дальше, да. Вопрос такой, что может, как заводчик, посоветовать начинающим другим заводчикам, да, и экспертам по нашей породе? So, as a breeder, what advice can you give to beginner breeders? The big thing is just to try to learn as much as you can, and be open to things and talk to as many people as you can. Don't just stay with the one palm person that lives in your city. Try to, you know, visit as many breeders as you can, even people from other breeds. You can always learn something about handling or getting dogs ready or bathing or some type of grooming. But just try to be open to things and just be open to learn, because learning never ends. Ну, в первую очередь, я просто поделила вопрос опять на две части, потому что я думаю, советы и заводчикам, и судьям будут разные все-таки. Хорошо. В первую очередь, заводчикам никогда не переставать учиться. Нужно все время узнавать новое о своей породе, не стесняться разговаривать с заводчиками не только которые живут по соседству, но и стараться выйти за рамки своего обычного круга общения. Вот, то есть вот этот процесс обучения, он не должен никогда останавливаться. Отлично. Так, а каких ошибок им стоит избегать заводчикам? Okay. Да, хорошо. So what mistakes should breeders avoid? Just, you know, try not to be kennel blind. It's always easier to find fault in someone else's dogs than it is your own. And just be honest, you know, with what you're doing and what you want to accomplish, and be honest with others about what you're doing as well. Значит, в первую очередь нужно избегать питомниковой слепоты и быть честным по отношению и к себе в плане того, что ты делаешь, и к другим. Отлично. Так, ну и тогда все то же самое у нас по экспертам, что он может, да, посоветовать начинающим экспертам. So, what advice can you give to beginner judges who just begin to work with the Pomeranian? The judges need to put their hands on the dogs and really feel for everything, because the coat can hide everything about the dog. So really need to go over the dog thoroughly, feel everything you want to feel. And remember the things that make it a Spitz. It's not a super hard breed to judge if you remember the key important parts of a Spitz in general. And you can't go really too far wrong. Okay. Значит, судьи не должны бояться ощупывать собак, потому что под шерстью может быть спрятано очень много неожиданностей. И также до тех пор, пока эксперт держит вот в голове общие характеристики шпица, он говорит, судить померанцев не так уж и сложно. Отлично. Так, ну и по поводу ошибок. Что чего? Какие чаще всего эксперты начинающие делают ошибки в экспертизе померанцам? What mistakes do you think beginner judges make the most often when beginning to judge Pomeranian? I think they overthink things. I think they make it harder than it is. I think you need to trust your gut. You know, judges have had education on the breed, and a lot of times you'll kind of have a feeling when the dogs go in the ring on what you like, and you need to trust that instead of, because you can go over them all, then you start thinking too many things and you second guess, and then you confuse yourself. And a lot of times, if you just go with what your heart or gut said the first time, that's going to be the right choice. То есть нужно не бояться, вернее, судьи иногда боятся доверять своему сердцу. То есть он считает, что нужно выбор делать, не пытаться суперанализировать то, что видят, не пытаться сделать процесс судейства сложнее, чем он есть на самом деле. То есть нужно все вот просто больше по наитию судить. Ну, в принципе, я с ним согласна. Почему? Потому что действительно, если
вспомнить каких-то ярких собак, да, они не были идеальными, прям абсолютно с точки зрения стандарта, но в них действительно была какая-то изюминка, которая там вот привлекала к ним внимание и вообще в целом вызывала интерес. Так, ну хорошо, тогда если мы поговорим о вот этих ярких собаках, да, может ли он назвать, перечислить клички тех собак, которые вот у него больше всего отложились в его памяти, независимо от страны разведения и от времени жизни этих животных? So, since we started speaking about the wow factor, can you mention dogs that actually stand out for you, that you remember very brightly? Yeah, I mean, the big one is probably Parker, Puff Pride's Sweet Dreams, who Noble English showed for years. He's one of the big ones that stands out probably to many people. Just how well he showed and his attitude and grooming was all, it was just a great package and something nice to see. Another dog I really like the past few years is Cliff, Calavi's Empire from Sweden. I mean, to me, that's very close to my ideal. I mean, a beautiful head, nice coat texture. The color was pleasant. The headpiece is really pretty, kind of moderate everywhere else. Not really lacking anywhere, but he really stands out as a good picture to look at. And then another one is Glen Iris Castle Rock. So that's Evan, who was Cheryl Jackson's dog and a top dog for several years. There are a lot of my dogs go back to in several ways. He was shown a little before I got into Pomeranians, but he was alive and he was around when I met Cheryl. So he was just a great dog to be around. Beautiful. I mean, just really, really nice Pomeranian type. So those are the big ones that stand out. There are others, some that are being shown now that I really like, but I don't really want to talk about them since I may judge them at some point. So. Ну вот, значит, поскольку он как эксперт, да, I'll translate about those three and then we can add whatever you want, because I don't want to lose the most important parts. You can lose the last part. Okay. Ну, значит, сейчас мы вот поговорим про, то есть те собаки, которые вот для него являются эталонными какими-то, да, то есть Паркер, который, я так понимаю, он всех наших лекторов покорил. Да, никого не оставил равнодушным. Да, то есть собака, которая действительно, и говорит, и по характеру, и по своей внешности привлекала моментально к себе внимание. Вот, Клифф — это шведская собака, имя озвучь, пожалуйста. Так, Клифф у нас Calavi's Empire. Is that the one in Sweden? Okay. Да. Я, если честно, даже не представляю, как эта собака выглядит, обязательно поищу после вот... Because Zarina doesn't know what it looks like. I think they're concentrating on... Да. Oh, really? Okay. If you want to talk, I can... покажет. Yeah, and I'll translate what she said about him. То есть для него это уже практически, то есть уже эталон для него шпица. И по внешности, окрасу, вот это такое личико очень привлекательное, такое правильное, шпицеобразное. Вот, ну и говорит, что это вот эта собака прям вот для него очень запоминающаяся. И Castle Rock, да, который... Да, Глен Ирис, Castle Rock, да. Вот, эта собака была топ-шпагеранцем типа на протяжении нескольких лет в Америке, и его разведение идет, то есть сводится вот к этой собаке. Значит, собака уже не выставлялась в то время, когда он пришел в породу, но он познакомился с хозяйкой и говорит, что собака была приятная просто как еще помимо всего, как домашний питомец. Светлана, вот. Вы можете уточнить вот по поводу последней собачки, да, которая у нас Глен Ирис Castle Rock, это же та собака, которая выиграла Вестминстер, и видео этой собаки он показывал нам на семинаре в Москве. While you're looking, the Castle Rock dog that you mentioned, was it the one who won Westminster? You showed the video of it in Moscow. No, he didn't. No, at Castle Rock, he was I think he won maybe 13 best in shows. He was #1 for 90, 93, 94, 95. Yeah, and the Westminster winner was well before that. Нет, это не та собака, у него было 13 бест-ин-шоу, и когда он сказал, 93-й, 4-й, 5-й годов был топ-померанец.
Да, да, да. Мне вот уже подсказали, что та собачка, которая у нас выиграла Вестминстер, это принц Чарльз. То есть это, да, это действительно моя подруга. Народ там нас смотрит? Да, конечно, нас смотрят. Я вот тут на 3 фронта, на вас, на комментарии, на вопросы, туда-сюда, везде. А Что- показывают, сколько смотрят или нет? Что? Показывают, сколько смотрят? В общем, с переменным успехом до 250. Вот так вот. Very cool. I asked how many people are watching us, and in average 250. Yeah. So we're doing very good. Awesome. Yeah. So she's working with 3 telephones now, reading the comments and speaking to us. Yeah. So I think it's very cool. That's Ну awesome. что? Yeah, very. Погнали дальше. Что там у А он нас? не будет нам ничего показывать? Он вроде хотел фотографию. Did you find the picture? I found a picture. I'll just hold it up. It's not the best one, but this is a picture of. Не I don't know if лучшая it's- фотография. Мгм. Ага. It's hard to tell much there, but Очень But- I mean, I just love the head, the eyes, the expression, Да, То есть да, вот да. голова, Очень лицо красивый. Is the this Frederick's dog? pigment. Yes. Okay. Это собака Фредрика Нильсона, то есть это мы можем найти без проблем, потому что я его Очень хорошо красивая знаю. собака, прям действительно очень красивая. Мгм. Very nice dog. Yeah, very pretty. Так, ну хорошо, мы сейчас двигаемся немножечко к другому блоку, да. Я бы немножечко хотела с ним поговорить про него в американском клубе, да, про его занимаемую должность и вообще в целом про клуб, если он не против. Значит, к нему такой вопрос: как долго он занимает пост президента американского клуба? Okay, so we're moving on to your official position as a president of the American Pomeranian Club. How Okay. long you've been a president? This is my second year of being president. And how long is the term? The term is 2 years. 2 years. Okay, so Yeah, so you're 2 up years, to pretty neat. so you're up to the new campaign. Yes. Yeah, are you gonna run again? I don't know. I'm still thinking about it. I've been on the board for 10 years now as well, and AKC delegate, and I'm president of the Kuvas Club of America too. So it's a lot of work. So I'm still considering what I want to do for next year. Excellent, thank you. Значит, у него сейчас заканчивается 2-й год его президентства в американском померанском клубе. Я спросила, сколько вообще термин, 2 года президент. Спросила, будете ли перевыбираться, но, говорит, пока не решил, потому что он был в правлении клуба в течение 10 лет. Сейчас он является также президентом американского клуба любителей породы кувач. Вот, также он делегат от американского кennel-клуба, то есть, в принципе, говорит, не хватает занятий, так что пока я не уверен. Хорошо, а может он поподробнее рассказать, что входит в обязанности президента американского клуба? What are your responsibilities as the president of the APC? Pretty much everything. And first and foremost, to try to represent the breed as well as I can, and promote it and stand up for the breed. I set the agendas for meetings, run the meetings with the board, communication, a lot of stuff from day to day. I mean, every day there's always something going on that needs taken care of, or talking to people. So there's a lot of texts and emails going on every day. So it's just trying to make sure everything works smoothly, and try to do something to improve the breed and increase its popularity and ensure a good future. То есть работа такая, от идеологической, да, идеологический лидер, представляющий породу, повышающий ее популярность, и вплоть до организации переписки с членами, переписки с советом, с правлением, организации встреч, вернее, составления, как это называется, программы встреч. Вот, то есть работа такая вот повседневная, много вот всякой текучки. Но в первую очередь все во благо померанского шпица. Во благо породы, да. Да.
Может он немножечко рассказать об истории клуба, потому что я знаю, что это не молодой клуб, да, если говорить о российском новом шпиц-клубе, да, то мы относительно молодая организация, всего лишь существуем 3 года, да, работаем. Вот, в то время как американский пом-клуб это уже такая организация с историей, да, вот со всем вот этим делом. Может он немножко поподробнее рассказать об истории клуба? Can you tell us a little bit about the history of the club? Because, for example, Russian Pomeranian club's been only organized 3 years ago. Oh, wow. While the club in America has a much longer history than that. Yeah, a little bit. Yeah, can you talk about that a little bit? Yeah, so Pomeranians were first registered by AKC in 1888, and they got regular status in 1900. In 1909, the APC became the AKC parent club, so we've been around 111 years now. And in 1911, we had our first national specialty show with 262 dogs entered. So not bad. Very, very impressive. Значит, порода была зарегистрирована в Соединенных Штатах в 1888 году. К 1900 году уже там началась вестись программа разведения этой породы. К 1909 году уже был образован клуб, то есть клубу больше 210 лет, а в 1911 году была проведена первая националка, в которой принимало участие 266 собак. Это 1911 год. Да, здорово, здорово. Very impressive. Может он уточнить, сколько собак приняло участие на последней национальной выставке? Last year nationals, what was the entry? Oh, it was close to a little over 300. То есть чуть больше 300. So, very, very interesting. Какие основные цели и задачи американского пом-клуба? So, what are the main goals of the American Pomeranian Club? Really to promote knowledge and awareness of dogs, but especially Pomeranians, to encourage and promote breeding and the health of the breed. A lot of it is education and health and awareness of the breed and spreading knowledge of the breed. We have specialty show. We have other regional specialty shows around or clubs around the country, and which are other venues for having specialties and and having communities of Pomeranian people. We also try to encourage pretty much anything that Pomeranian does, so agility, obedience, and rally, all the other companion performance events as well. То есть, понятно, да, то есть такие классические стандартные цели и задачи у клуба, это, во-первых, распространение породы, образование заводчиков, поддержание здорового разведения породы, организация выставок монопородной и регионалок, националки, потом активная работа среди любителей породы, организация различных мероприятий для них, плюс поддержка владельцев померанцев во всех остальных видах кинологических видов спорта, в которых померанцы принимают участие. Это agility, obedience ралли и куча всяких занятий, которыми померанцы еще могут заниматься. Ну вот он сразу ответил на вопрос кота в мешке, в каких еще состязаниях могут принимать участие наша прекрасная порода. Yeah, you also for one of the hidden questions that she didn't give us. What else? Where else? What other sports Pomeranians are active in? So they're doing everything, I suppose. Yeah, pretty much anything. I mean, agility, obedience, and rally. Now they have coursing ability tests, fast cat, scent work. Our first Pomeranian to get a scent work title was last year. Barn hunt. I mean, lots of different things. Ну, даже еще померанцы в прошлом году принимал участие в поисковой службе уже в соревнованиях померанец, а еще они принимают участие, это называется такая как охота в сарае. Я так понимаю, мышей ловят. Ну, это вообще, конечно, что-то это. Bird hunt, what are they hunting? Vermin?
Or It's or toys? probably more like smells and toys and things like that. Ну да, не особо мышей, больше игрушки. Потому что, да, не сильно представила наших померанцев мышками, это вообще не вариант. No, it was my idea of using Pomeranian to hunt vermin because I show school fox terriers and they're doing competition for foxes. So I think Pomeranian with mice is actually very funny. That would be funny. А очень смешно, можно хомяков еще ловить. And little hamsters as well. Мне кажется, там уже потом зеленый подключаться к этому моменту. Okay, all right, we're skipping. We're hunting toys. So animal protection services don't come and get us. Ну что, хорошо, уходим от опасной темы охоты на мышей. Дальше. По поводу членов, значит, американского клуба, как много их вообще в целом состоит, да, в этой организации, и кто может стать членом, да, американского клуба? How many members does the APC have? Currently, we have 381 members total. 355 are American, and there are 26 foreign members. And how can one become a member? There is an application process. You basically have to fill out an application and have two sponsors that ideally have known you for at least 2 years, and then you can apply for membership. Okay. Значит, сейчас 381 член в клубе, и 355 из них американцы и 26 иностранных членов. Значит, как вступить в APC? На веб-сайте есть форма, которую нужно заполнить. Также нужно иметь 2 рекомендации от членов, которые были активны в породе на протяжении последних 2 лет. Отлично. Так, а может он перечислить вообще, что входит в обязанности этих членов? So what are the responsibilities of the members of APC? I mean, really is similar to the objectives of the club. You know, we want to represent the breed. We want to be knowledgeable and breed to the breed standard, to promote education, health of our dogs, learning, rescue, to ideally participate and form other clubs like regional clubs that can help showcase the breed as well. То есть, в принципе, в обязанности членов клуба входит поддержание тех же самых задач, которые ставит перед собой клуб. То есть они должны представлять породу, вернее, с хорошей стороны, позитивно представлять породу, активно принимать участие в различных занятиях, в спасении померанцев, в организации различных мероприятий. Также поощряется, чтобы члены APC были активны в своих также региональных клубах, чтобы там также шло представление померанцев. Ну и плюс, да, извиняюсь, разведение здоровой собаки в рамках стандарта APC. Да. Вот если мы говорим по поводу проведения лекций, семинаров по породе, проводятся ли они как-то отдельно для заводчиков и для экспертов, и с какой частотой и какие основные тематики этих лекций? Does APC organize and run seminars and lectures for breeders or judges? How often does it happen, and what main topics do they cover, if any? So as far as judges, we have our judges education coordinator who presents a seminar at the national specialty. And several times throughout the year if groups are offering education on breeds. So usually like in Houston in the summer, there will be a conference. Other places during the year where they'll have education. So the judges education part organizes and teaches those. At the national, we usually try to offer some kind of seminar for anyone, whether it's grooming or some kind of health. Usually it's a health and genetics topic, and the funds raised from that usually would generally go to the health and genetics fund to go towards, helping with research. One thing I'd like to work on is breeder education, and trying to educate everyone from the ground up, so everyone knows the history and the purpose of the breed and
can do a better job at breeding, so we have, better dogs in the long run. Excellent. Значит, да, в основном образовательная работа APC заключается в обучении экспертов. Программа образования судей представляется во время национальной выставки, и также APC принимает участие в школе для экспертов, которую организует американский Kennel Club в различных штатах, в различных городах, в различное время года, несколько раз в год. Вот. Во время националки также проводится семинар, как правило, для заводчиков, как правило, на тему здоровья и генетики, поскольку APC достаточно активно принимает участие в исследовании проблем здоровья, и американский Kennel Club также очень способствует исследованию и превенции проблем со здоровьем собак. А вот что хотелось бы ему улучшить в работе клуба, это работу с заводчиками, образование заводчика, так, чтобы всех, даже совершенно начинающих, ввести в породу уже с правильной стороны, да, чтобы люди знали историю породы, ее предназначение, ее основные проблемы и функциональность. Отлично. Очень хорошая идея, на самом деле. Yeah. Так, перейдем к монопородным выставкам, да, которые проводит клуб. Может ли он немножечко рассказать о них поподробнее, да, особенно о национальной выставке, которая проходит ежегодно в марте, да, рассказать и о самой выставке, и о том, как проходит подготовка к ней. А можно я еще спрошу про регионалки, потому что их тоже, я не думала, что это организует сам клуб, просто уточнить, просто сколько раз в году и по каким местам они проходят. Это региональные выставки. Можно? You mentioned that there are several regional shows because we're moving over to national now, but I personally had a little question about the regionals. How often, who runs them? Is it APC or this is regional branches? Generally, it's the regional clubs. So there's regional Pomeranian clubs all across the country. There's the Sunshine Pomeranian Club in Florida. There's a club in Houston, Los Angeles, Northern California, Des Moines, Iowa, one in New England, Michigan, Indiana, a couple on the East Coast. And generally, they'll have one or two shows a year. They're kind of spread out. Some are, pretty much every month there's probably one somewhere at least. But do those regional clubs work under APC or are they separate entities? They're under APC, but they have to have the approval of the parent club or the APC to hold their shows, but they do the shows themselves basically. Okay. All right, so I'll translate that and we'll move to the national because I think it's an interesting part of the structure. Because Russia is a huge country as well, and everything is so spread out. I bet. По поводу регионалов, он назвал порядка 15 региональных клубов, которые расположены по всей Америке, по всем основным регионам. И примерно каждый месяц происходит в какой-то из этих мест региональная выставка. Выставку проводит сам региональный клуб, и я уточнила, говорю, а эти региональные клубы, они к национальному клубу имеют какое-то отношение? Но, говорит, они вроде как сами по себе, но они должны от нас получать, не разрешение, а одобрение своей работы. Вот. Ну и что, теперь к националке поехали? Да. So, but the national specialty is in hands of the APC, or how is it organized? Yeah, the national specialty, we have the big national in March. We also have a summer specialty normally. This year, the summer specialty is going to be in Houston, the end of August. They'll also have their two regional specialties and some toy shows. But with the national, it's pretty much the APC, the board, and the committees putting that on. Значит, да, национальную выставку уже организует, собственно, APC. Помимо этой выставки, которая проходит ежегодно в марте, проходит еще несколько небольших выставок, которые этот клуб организует. Будет монопородка в Хьюстоне в августе, еще там пара регионалов проходят. Вот. Но основная как усилия организации национальной выставки лежат на плечах, собственно, национального клуба породы. Хорошо. Тогда вопрос такой.
кто входит в этот вот оргкомитет? То есть только члены клуба или, может быть, еще кого-то, ну, там, сторонние какие-то организации задействуют в это? Еще, знаете, такой вопрос. Насколько я знаю, место проведения националки не меняется там несколько лет. Вот может ли он еще об этом немножечко рассказать, вот об этой традиции проводить национальную выставку именно вот в одном вот этом месте, в этом отеле? Zarina is telling me that the national specialties is held at the same location over several years. So the place is not changed. Why is this place so significant? Why is it? It's kind of where we ended up. I mean, ideally, it would be nice to have the specialty in different parts of the country, but there's so many things to consider. As far as, you know, want to have an airport close by, the openness of the hotel, finding a hotel to have dogs and be favorable, and, you know, with costs and expectations is important. A lot of people like having the all-breed shows afterwards. There are actually 4 big all-breed shows, which we have designated specialties at the 4 days after the national. Right, 4 days right before the national, there are big shows in Tennessee, which are just a couple hours drive. We've been in Louisville for a while. We left, I think, in 2012, and then we came back, but it's kind of central. There's an airport right across the street. We've got the all-breeds afterwards. It's growing. So, and, you know, we would be open to change if the right location and everything came up. So we do still look, but we kind of, you know, at least for the next 2 years, we'll still be in Louisville, Kentucky. Same place. Значит, он говорит, хотя, конечно, желание есть менять место проведения националки, но в данный момент они привязаны к местоположению отеля. Во-первых, аэропорт прямо через дорогу. Во-вторых, очень важно отношение отеля, собственно, к собакам. Насколько отель готов работать с собачниками. Потом также многие хотят принимать участие еще в дополнительных выставках, да, то, чтобы не ехать на одну только выставку через всю страну или из другого континента. Но там, значит, проходят 4 выставки после, за выходные перед националкой еще в Теннесси проходят 2 выставки, это 2 часа езды. Вот. Потом еще важен вопрос цены. Один раз была вот на последние годы, в 2012 году ABC ушел из этого отеля, попробовал где-то в другом месте провести, но потом вернулись на место, потому что логистика была самая удобная все-таки на том месте, где выставка проходит сейчас. Вот. И следующие 2 года забронировано пока то же самое место. Отлично. Так, каким образом... вот еще, знаете, Светлана, такой вопрос. Как много людей задействовано вот в проведении этой национальной выставки? How many people are involved in running the national specialty? I don't have an exact number. It is quite a few. We do have the show chairman who does most of the work, but then there's a lot of committees. Trophy chair, agility chairman, obedience and rally, ways and means for fundraising, auction, health and genetics, grounds, show secretaries, treasurers. So there's lots of different positions and a lot of things that have to be done. So, you know, probably and also, 10 to 20 and also people. there's stewards, there are people who are working at the show. So everything is... It's a lot of people. Говорит, народа много, точной цифры у него нет, но, во-первых, значит, куча всяких комитетов, начиная от бюджетирования, организации дополнительных соревнований, организации благотворительных аукционов, организации каких-то там, собственно, ну, самой вот выставки, да, тех, людей, которые уже, собственно, ковры кладут и заборчики ставят, куча стюардов, которые работают во время выставки, плюс еще идут презентации породы, еще есть комитет, который занимается призовым фондом. То есть, в общем, работы есть всем. Да. Светлана, я не знаю, уточняла или нет, за какое время начинается вот такая активная фаза подготовки к этому мероприятию? So how long before the show the work begins, or does it start next day after the show is over? Yeah,
basically probably 1 to 2 years. I mean, the judges are usually chosen a couple of years out. The contracts for the hotel are usually signed to a couple of years in advance. But right after the show's over, we're trying to think of a theme and and come up with a logo for the show and trying to get committees in place and make plans for the events and get contracts for superintendents and start working on trophies and collecting donations. So it's pretty much an ongoing thing. То есть, в принципе, работа не заканчивается никогда. То есть судьи, как правило, да, то есть судьи, как правило, приглашают за пару лет. Договор с гостиницей заключается тоже примерно за пару лет до проведения мероприятия. А потом, ну что, выставка закончилась, но и началось все сначала, да, то есть призовой фонд начинается по новой, потом нужно заключить договора, собственно, с организациями, которые проводят выставку. Вот, то есть процесс такой не заканчивающийся никогда. Ясно. А по экспертам, каким образом происходит выбор эксперта на вот это мероприятие? How do you select judges for the show, for the nationals? So the judges are chosen by the membership. So there's a process that we do. A list of, usually 2 years in advance, a list of every AKC judge that is eligible or approved and eligible to judge the breed will be sent to the membership. The members can choose a certain number that they want to nominate, and they send that back. And then we put all the numbers together, and then the top choices are voted on by the members again to come up with the judges. There are options to have foreign judges as well. That hasn't happened before, but if enough people nominated, a judge from abroad, they could be put on the ballot, and if they were to win, then they would just have to go through the processes to be able to judge in America. Ну, значит, процесс такой достаточно демократический. Судьи выбирают члены. Значит, сначала всем членам клуба рассылается список всех судей американского кennel-клуба, которые имеют право судить породу. Из этого большого списка люди выбирают свои топ там, какие-то позиции, и потом уже по лидерам проводится еще раз голосование. Мало того, теперь есть возможность и иностранных судей приглашать. Вот я хотела но их должно номинировать достаточное количество членов клуба. И опять же, этот судья должен иметь право судить в Америке. То есть это так достаточно такая мутная перспектива. Так, еще такой вопрос. Здесь, значит, у нас от аудитории. В следующем 2021 году уже известно, кто будет экспертами, и можете он озвучить их? Do you have judges for 2021? For 2021, yes. I have to think. Sweepstakes judge is going to be Rebecca Jackson from Springwood Pomeranians. The confirmation judge is Benson Ray. Значит, свипстейки судит Ребекка, ты знаешь, кто? А классы судят, ты услышала тоже, кто? Нет, можно переспросить? Who is the confirmation judge? I'm sorry. Confirmation is Benson Ray. Benson Ray. A breeder judge. We also have the judges for 2022, if you want to know those. На 22-й год тоже судьи есть. Желаете? Да. Yes, please. All right. So for 2022, Christine Gooden is the sweepstakes judge. So that's cool. And Curtis Smith is going to be judging the specialty. Curtis Smith будет судить классы. Отлично. Отлично. Very good. Thank you. I think the Russian sound is getting ready to go. Да. И, значит, двигаемся дальше. Кто может принять участие в национальной выставке и из каких стран вообще посещают участники эту выставку? So who can take part in the nationals? Who can enter? Anybody. And what countries do the participants come from? Do you want a full list? I mean, it's really, all over the world. I mean, Mexico, several countries from South America, Brazil, Argentina, Thailand, Korea, China, Japan, Indonesia, Russia, of course, Poland, Sweden, the UK, Italy, Croatia, Philippines,
Australia, France this year. So Мгм. there's То есть, probably more, but да, я Да. думаю, мы, в принципе, услышали озвучивание стран, Список да? стран, да, в Да. этом году впервые из Франции был участник, Мгм. а принять участие в национальной выставке могут любой. Любой, да, человек. Да, да. Он как-то должен заранее зарегистрироваться, или он просто может зайти на сайт клуба и автоматически там записаться? Is there an entry form somewhere on the website, or they have to go through superintendent, I think? yeah, Yeah. usually through the superintendent, which should be available probably by January, February of each year. Or you can contact the show chair, and there should be a form you can get and send into the superintendent as well. Мгм. На самом деле в Америке выставки, вот, собственно, уже организацию вот этой вот самой, все вот уже логистической стороны с позиции AKC проводят такие фирмы, которые называются Superintendent. То есть это у них есть свои коврики, у них идет вся система подсчета баллов и отправки отчетов в клуб, в AKC. Вот, как правило, регистрация проходит через них. У них регистрация уже открывается где-то в январе-феврале, но, в принципе, можно написать письмо председателю оргкомитета выставки национальной, это APC, и он даст информацию по поводу записи. Отлично, отлично. Thank you. Okay, we've got the Значит, main things down. мы выяснили, А еще, мне кажется, иностранную собаку нужно зарегистрировать в AKC, чтобы она показывалась в Америке, нет? Спросить? Ну, в принципе, я у него это спросила, да, как бы, я думаю, что он кратко нам объяснил это, да, действительно, насколько я знаю, нужно зарегистрировать в AKC, но в предыдущих наших, значит, прямых эфирах мы это уже обсуждали. Вообще без вопросов. Значит, вот по поводу географии участников, да, вот он сейчас перечислил, очень много стран, явно больше 10, да, которые постоянно вот на регулярной основе приезжают на эту выставку. С его точки зрения, да, что можно считать залогом успеха этой выставки? Почему вот эта именно национальная выставка в Америке, да, стала некой такой меккой для вот померанских заводчиков, да, для заводчиков померанцев, то есть для топ-бридеров именно? Вот с чем это связано? What do you think could be the reasons why American National Specialty is so popular among top breeders from the whole world? Why everybody comes just for that show to America? I don't know. I mean, haven't been to many Pomeranian shows around the world, but I just know this show. But it's always been pretty open to people. The quality of dogs is good. I think a lot of dogs from other countries come from America, so maybe it's good to go back there and want to try to win. So maybe it's some pride there. They want to bring people here, and we try to keep it growing things. So, I mean, I love all the Ford exhibitors, so I want to make things as easy and open because you learn so much from everyone else, so it's really cool. One thing I wanted to say about entries is if you're going to come show, try to make sure you get your dog registered with AKC. Yeah, we spoke just a few seconds about it, and yeah. Go on, sorry. Yeah, because you can show with a foreign registration number, but only for 30 days. So if you came over and you won winner's dog or something at the national, and it's not registered with an AKC number in 30 days, you lose it. So that's important thing to remember. You know, you're Russian. I think you're catching up on us speaking among ourselves. Мне кажется, у него или свой переводчик, потому что помимо того, что он ответил на вопрос по поводу популярности выставки, то есть, да, говорит, что, говорит, не может сказать точно причину, почему эта выставка настолько популярна среди основных заводчиков, но они стараются очень все время сделать эту выставку привлекательной и удобной для иностранных посетителей. Очень стараются быть открытыми, потому что видят в иностранных посетителях также возможность научиться. Возможно, говорит, что порода американская, основное развитие она получила в Америке, померанский шпиц, и, возможно, это вопрос престижа, приехать на выставку и попытаться выиграть в Америке именно со своей собакой.
Ну, Но тут однозначно, сложно. если истории Да. выставки больше 100 лет, я думаю, что, конечно, да, это престижно победить на таком мероприятии. Вот. И говорит, что обязательно не забудьте, для того, чтобы участвовать в американских выставках и чтобы баллы или там награды, которые собака получает в Америке, сохранилась, собаку нужно зарегистрировать в AKC обязательно. То есть собаку можно выставлять в течение 30 дней без регистрации, но тогда она может потерять награды. Хорошо. Еще такой вопрос. Какие призы и подарки получают победители этой выставки? Ну, помимо, естественно, престижа, да, победы на таком мероприятии. So what prizes and awards do the winners get? Of course, the big pretty ribbons. And usually, depending on the year, we try to have something different. A few years ago, we had stained glass awards, you know, with the different placements and ribbons on them. Sometimes there's things, sometimes there's different types of pottery, things made out of slate, painted on slate. Sometimes we have those where we have a piece of slate or stone with some Pomeranians painted on them. The director's chairs with things painted on them, coolers, engraved combs and brushes, and it varies. Ну, в общем, помимо очень красивых бантиков и ленточек, призеры получают, они стараются каждый год, да, выставка проходит по определенной тематике. И призы меняются также из года в год. То есть там пару лет назад это были стеклянные кубки с гравировками, были на камне тоже силуэт там померанца с гравировкой, расчески памятные, щетки, кулеры, то есть, ну, всякие эти полезные ништяки с символикой клуба. Отлично. Так, раз уж мы затронули немножечко вопрос по поводу топ, да, у меня такой вопрос. А вообще в целом клуб ведет какой-то рейтинг топ-заводчиков, топ-собаки? Если да, то каким образом это вообще собираются, эти данные, и каким образом награждаются и вот оповещается вот о выигравших собаках в этих номинациях? Is there a top breeders, top dog nomination in APC among Pomeranian? Awards of breeders? Yeah, go on. Yeah, so we have our annual awards that are given out every year at the banquet. So for APC members, there's you know, top sire, top dam, breeder of the year, another breeder award. The top 10 dogs and bitches are given certificates. The top juniors get awards. How does the information? Yeah, how do you collect the information for the nominations, for nominees? Basically, it's not really nominated. It's just getting the information from the American Kennel Club. Okay. So most of it's by titles or by points or rankings. So it's pretty easy to put together. The AKC ranking. То есть награды выдаются награды топ-заводчику, топ-производителю, топ-суки племенной, 10 лучших собак обоих полов награждаются, молодежные победители также награждаются. Информация эта приходит от американского кеннел-клуба, который ведет свой подсчет, у них есть своя система рейтингов, подсчитывается количество баллов, полученной собакой в течение года. То есть это общая база. Отлично, отлично. Так, ну про топ-20 он сказал уже, у нас получается 10 собак и того, и другого пола, да? Так, ну, в принципе, наверное, по этому все, значит, по клубу, да, по организации. Немножечко поговорим о том моменте, когда он приезжал в Россию, да, и ходил у нас на выставке. Что он может сказать об уровне поголовья, которое было представлено в ринге? А какую он выставку судил? Россия, в ноябре. You judged the Russia show in November in Moscow. Can you talk about Russian Pomeranians, what you saw in your rings? I was super excited to come judge there, and I was really impressed by the breed there. Overall, the dogs were very consistent and very sound. The movement was was good overall. I didn't really see any problems with movement or soundness. Everyone was very professional. Everyone either was or looked very young, and they were very
did a great job. It was kind of surprising to see that. It was just a good experience. I mean, I just you know, there were some not easy choices. Some of my choices were based on trimming sometimes. There were some dogs that I really liked that I thought were over trimmed that I had to place lower. I wish I would have had time to do proper critiques because they Did you told have me big only. entry? Pardon? It was Did you have... around 70 dogs. So there were no Yeah. critiques. They said, because I was expecting to do critiques, and they said only to do critiques on dogs that were not excellent. So I didn't do too many, but I wish I would have had time to really do it justice and make notes of everything as more of an educational tool for people. So. Of course, but do you have experience doing in-depth critiques while judging? That was the first time, so it probably would have taken me a whole day to do the entry if I had to. But it still would be very interesting. Значит, во-первых, безумно он обрадовался приглашению, очень был впечатлен, во-первых, качеством представленных собак. Достаточно однородное поголовье, хорошее движение, очень молодые хендлеры, которые прекрасно справились со своей работой. Собаки некоторые были излишне подстрижены, поэтому он их наказал, поставил их на более низкие места. Но, в принципе, выбор породы, выбор победителей ему дался достаточно сложно, потому что представлены были хорошие собаки. Вот. Жалеет, что единственное, что не было возможности сделать полных описаний. Вот. Я спросила, сколько было собак у него, он говорит, порядка 70. Да. Вот, и сказали, что описывать там, можно не всех, а типа тех, которые отлично не получили. Да. Вот. Но, говорит, очень жалко, что не было возможности описаний делать, вот, и пообщаться. Собственно, то есть таким образом коммуницировать свое мнение, передать свое мнение экспонентам. Я говорю, а у вас опыт-то описания есть? Вот я говорит, это был первый раз. Говорит, наверное, до вечера бы тогда описание писали. Но, с другой стороны, очень действительно жалко, что у людей не было возможности получить что-то вот такое уже осязаемое от эксперта, да, мнение. Светлана, а если вот по поводу описания у него поинтересоваться, вот в Америке, допустим, и в Азии описания не дают, в России, там, в некоторых странах ФЦИ, да, там, европейских, то есть у нас по-прежнему описание обязательно присутствует в ринге от эксперта, да. Вот сейчас, насколько я вижу, именно на крупных выставках, в той же Москве, уже начинают немножечко отходить от этой практики, давать описание, да, собакам. А как он на это вообще смотрит? Вот он приветствует такую экспертизу с описанием или вот расставил всех по местам и все разошлись? Спасибо. But as a judge yourself, do you think that written critiques is a good idea? Сейчас дополню. I do like the idea, yeah. But now is a tendency on the larger shows all over Europe, at the World Dog Show, at European shows, we don't get critiques anymore. So, and very often we only have a minute with the judge, like in Austria at the European Dog Show, which was extremely disappointing. So is this, as a judge, do you think it's not enough showing maybe respect to the participants, or does it have to be a two-way street? You know, the judge gets attention, we as exhibitors also get something in return. Yeah, I mean, you're paying good entry money to come for an opinion, and I think part of it is time, because it does take more time to do that. And I think sometimes from critiques I've seen, they can be very generic, you know, pretty face, good top line, and that's what you get, you know. I think if you had more time to be specific, it would be more beneficial. But again, that takes time, and if you have a 6,000 dog show, then you don't have a lot of time. Yeah, but then it all goes into the money, you know, it loses out the sport, I think, awfully. So it's вот, но тут тоже, вот, я потому что немножко, говорю, у нас на чемпионатах мира, чемпионатах Европы вообще перестали давать описание, и на последнем в Австрии, на Европе была минута на собаку нам давалась. То есть это на самом деле, если прикинуть суммы, которые были заплачены за дорогу и за участие в выставке, да, то есть как-то так получается немножко нечестно по отношению к экспонентам. Ну вот он говорит, да, тенденция такая, но говорит, вы тоже понимаете, что у вас 6 тысяч собак,
и нужно их тоже каким-то образом отсудить. То есть тут вопрос упирается также и в бизнес по сторону. Такой вопрос. Хорошо, если нет описаний на американских выставках, то каким образом вообще происходит коммуникация, да, между вот экспертом и заводчиком? Как они вообще, что предпочитает эксперт, что ему понравилось собаке, что ему не понравилось собаке? The show is in America. I know there is no critiques, there are no gradings, but do judges have the opportunity to explain the exhibitors why they're placing their dogs, what they would prefer to see? Sometimes, I mean, there is time. Some judges will do it. Maybe they think they're giving justification, or if there's something they really feel strongly about. But the exhibitors do have the opportunity to go up and ask, you know, afterwards, you know, if there was, you know, what their opinion was, or, you know, why they placed them as they did. Because when I was showing in America, I think it wasn't even allowed for the judges to comment on the dogs, but it was about 20 years ago. Did it change at the time? Did judges become more? I think it's just individual. I think for the most part, they're probably not going to offer their own opinion because someone may take it the wrong way or get their feelings hurt, and some just, you know, they just like to, you know, just want to talk, and if they're, you know, if they feel they need justification, they'll say something. Ну вот тут тоже, видите, я думала, когда вот я выставляла в Америке, ну такая была тенденция, что судьи а-ля не имеют права высказать, ну, словами, что они думают. Наш гость говорит, что тут зависит сейчас все от судьи. Есть судьи, которые несут знания в массы, и они любят поговорить, они могут что-то сказать, если есть время, могут с экспонентами, ну, поделиться своим мнением. У экспонентов всегда есть возможность подойти после ринга, спросить у судьи, почему было принято такое или иное решение. Вот. Некоторые же судьи стараются не озвучивать причины своего решения, чтобы не обидеть экспонента, то есть чтобы их неправильно не поняли. То есть тут вот вопрос такой личного предпочтения эксперта. Не задеть ничьи чувства, что называется у нас. Да, хорошо. По поводу, все-таки вернемся российским собакам, да. Он немножечко так описал, да, что ему, в принципе, понравилось, да, но мог бы он немножечко поподробнее рассказать о том, что какие положительные и, там, может быть, недочеты он увидел вот в российских собаках. Going back to your judging in Russia, what strengths and weaknesses did you observe the most in the dogs that you were able to see? I mean, I think overall they were very strong. I mean, I didn't give too many that were not excellent. Like I said, the movement soundness was really good. Coats were pretty good. There were a couple that were better than others, but I think we can all work on coat texture. Some were a bit extreme. I mean, some were, as far as the heads especially, were more extreme than I've ever seen. But I mean, overall, very good. То есть, в принципе, поголовье... Go on. No, I was going to say, just a couple random things, you know, I think there were a couple that had narrow chest, you know, not much chest and narrower in front. A couple that, you know, not the best rears, bite, and the one was a little bit off. I mean, just random little things, but nothing that really stood out as this is a problem in every dog. Yeah. Of course. Ну, говорит, в целом поголовье представленное было очень сильно. То есть можно сказать, что плюсов было гораздо больше, чем минусов. Были какие-то в некоторых собаках отклонения, ну, в какую-то экстремальную сторону, да, вот эти медвежьи головы какие-то необычные для него. Шерсть у некоторых была очень хорошая, у некоторых чуть хуже. С движениями, говорит, пара собак была с узкими передами, с узкими задами, у одной там с зубами что-то, но это, говорит, были единицы. Так, в принципе, это очень сильное поголовье. В целом ему понравилось. Так, да. Ну, здесь еще, наверное, такое небольшое
Тоже опять секретный вопрос. Значит, Мгм. он имеет должность президента клуба, он понимает, что клуб– это наставник, и что клуб несет в жизнь веяния и учит. Что бы он хотел донести до всех любителей шпицев, что они должны учитывать, что культивировать, и на что вообще обращать внимание, то есть что сохранить в породе. Мгм. Well, this was another question from our listeners, I suppose. Да, Зарина, кто-то из слушателей задал, да, такой вопрос? Да. Мгм. Вот. You said that, well, the goal, you just described the goals of the kennel, of the National Breed Club. And what advice can you give to general population of Pomeranian lovers? What should they cultivate in the breed? What should they try to keep in mind when working with the breed? Just remember the standard, and that's what we should all be trying to breed to. It doesn't matter so much as what we like, unless we're just breeding for ourselves. We're trying to get that, as close to perfect as we can, and just be open, try to work together as much as possible, which it's not always easy, but just you have to work together for the benefit of the breed overall. Значит, в первую очередь нужно не забывать о стандарте, Да. потому что разведением собак, но если, конечно, то есть вы не занимаетесь разведением собак лично для себя, вот, нужно обязательно помнить об основах и стараться все-таки работать вместе, не разъединяться. То есть работа, совместная работа, она приводит к оптимальному результату. Заводчиков он, наверное, имеет. Да. То есть быть дружными вместе, как говорится. Да, это вот, то есть как, это про заводчиков вопрос и был в основном. Да, Вот. рядить за одно и то же дело, как говорится. Да. То есть он понимает, что часто это невозможно или часто это очень сложно, но нужно делать приоритет, это совместную работу. Да, значит, у меня был еще вопрос, уже немножечко не совсем по теме он сейчас идет. У нас буквально с ним осталось 2 вопроса, и мы его отпускаем. Вот. Значит, по поводу белых собак, просто его несколько раз задали этот вопрос, что он думает по поводу белых собак, да? И на его взгляд, значит, как белые собаки должны между собой вязаться, то есть с какими окрасами предпочтительно вязать белых собак. All right, we have also several questions coming in about white dogs, white breeding. What should they be bred to, the white dogs? That I don't know much about. I've never, I'm not too experienced with that, so I can't really answer. Говорит, с белыми у него опыта нет, поэтому прокомментировать он не может. Хорошо. В плане как эксперт, что может сказать по поводу качества и уровня поголовья этих собак на данный момент? But as a judge, what can you mention about the quality of white dogs that you see in your rings, if any? It's variable. Some are okay. There are some very nice ones you see these days. Generally, a lot of times the colored dogs, not orange dogs, are a little bit usually not quite as good, though there are good ones out there. A lot of times the quality isn't quite the same, but the whites I think are getting better, especially the ones I see here in the States are better. I've seen some in other places too that are very nice too. Ну вот, говорит, по белым так, есть, говорит, получше, есть еще получше, вот, качество улучшается белых собак, но, говорит, как и со всеми собаками других цветов, кроме рыжих, ну, качество, оно все равно прихрамывает, но, говорит, собаки улучшаются, да. Да. Ну, я просто не могла задать этот вопрос, потому что раз в 10, наверное, спросили, это было бы, не очень корректно, да. Вот, и, значит, еще один вопрос прозвучал, который я не озвучила, его отношение к инбридингу, да, вот, как у заводчика, то есть использует ли он это, вот, и как вообще смотрит. As a breeder, what do you think of the close inbreedings and line breeding? Do you use it in your practice? I do at times, especially starting out. I did I did father-daughter breedings a couple times, and I usually try to keep it within a couple generations. Grandparents, things like that.
but lately I've had to go out to try to bring in other things, so I have been out crossing some lately. It does change the consistency of the litters a little bit, but I'm trying to get more toward a certain goal. So I'm okay with that. If it takes a few generations to get the characteristics in that I want, consistently, then that's worth it. Но But sometimes I think you have, sometimes I think you have to. I think most people will do line breed these days because they want to keep everything consistent. Ну, говорит, особенно в начале он делал даже такие близкие вязки, как отца с дочерью пару раз. Вот, а так, в принципе, старается в пределах третьего поколения держать лайнбридинги. Вот, в последнее время стал делать много ауткроссов, вот, потому что старается принести в свои линии какие-то определенные характеристики, вот, но потом опять обратно вернется к своим линиям. Ясно. Так, ну, в принципе, по всем вопросам мы прошлись, даже во время уложились. Я вот думаю, может, у него еще что-нибудь спросить такое. Но я думаю, что... Мы не будем на 5 часов растягивать, мне кажется... Нет, мы не сможем, потому что у нас с ним было строго оговоренное время. Да, у него уроки сейчас будут. Да. Значит, самый последний вопрос. Понравилось ли ему в России и вернется ли он к нам еще? Okay, I think we made it within our time frame, which was amazing for us. We never had done it before. Yeah, but thank you very much for speaking to us. Did you like Russia? Did you like your trip? And will you come back to our country? Yeah, I love it. I've already been back to visit once. I think if I could find a job there doing something, I would move there for a while. It's just... the people are great, the history, the architecture, there's so many wonderful things about it. So can't wait to come back. So. Oh, fantastic. Very nice to hear. Ему очень понравилась Россия, и он уже с того времени один раз уже приезжал. Говорит, в принципе, если бы работу нашел, то бы переехал бы. Очень нравятся люди, история, архитектура, то есть вот просто страна, и говорит, просто по душе очень-очень. Я думаю, это должно быть всем очень приятно слышать. Конечно, конечно. Светлана, ну, теперь кратко выражаю ему огромную благодарность, то, что он смог уделить нам время, да, ответить подробно на все наши вопросы, не избегая никаких при этом. Вот, надеюсь, что ему было с нами интересно, ну и, естественно, увидеть его еще раз в России на выставке в качестве эксперта, и, может быть, как заводчика, который выставляет свою собаку. All right. It was extremely nice to meet you. Thank you so much for your time, your openness, your good mood and humor. We are hoping to see you maybe in Russia, not only as a judge, but maybe as an exhibitor as well. And, yeah, that would be fun. Yeah, and if we find you a good optometry work for you, welcome to move to Russia. Oh, anything. Yeah, I'll do anything. So. Oh, anything. Okay, well, we'll keep that in mind. Very good. Yeah, maybe somebody is in need of the kennel boy. Вот, видите, даже работа в оптометрии не нужна. Говорю, может, в питомник кому-нибудь работник понадобится. Вот он шутит, это как было отмечено, у него хорошее чувство юмора. Yes. So thank you for humoring us. Спасибо большое. Спасибо и вам. До свидания. Okay. Bye, до свидания. Bye, Gina. Bye. Thank you so much. Thank you. Bye. Thank you. И как мы отключаемся? Отключаемся? Отключаем Джина, да. Отключай. Так. Сейчас. Все. Ну, мы остались со Светланой вдвоем, конечно, огромное. Офигенно. Офигеть. Спасибо Зуму. Да. Я не знаю, это просто чудо какое-то. Не знаю, было ли слышно сверху, у меня, значит, тут вечеринка с музыкой, с такой была веселой, нет? Ну, слава абсолютно, ни одного звука, звук аналоговый, видно все, и тебя, и его, и просто супер. Очень круто. Что это очень хорошо. Вот, такой формат, это намного интереснее, чем 5 часов сидеть вот так вот с телефоном около друга. Ну, а ты тоже не сидишь с телефоном, ты его куда-то повесила, поставила, да, уже 2 ручки. Что народ писал? Ну, в принципе, все хорошо, за исключением одного, что у нас все равно сумели развести какие-то там вообще разборки.
Ну, бывает. Вот, вплоть до какой-то там национальной розни. Я, конечно, вообще, если честно, в шоке, вообще в очень большом шоке. Подожди, это на тему национальных кого? Ну, Ну, это ладно. не важно, вот, как Мгм. бы, я даже не хочу это повторять, вот, просто, ну, мне немножечко стало грустно от того, что Ага. Потому что ты там отвлеклась в какой-то момент и сдулась совсем. Я думаю, что ну, не случилось? сдулась совсем, да, Ну, просто я стала это видеть, то, что, да, это уже пошло как бы на межнациональную рознь, и, естественно, я это, ну, попыталась прекратить, потому что ага. зачем мне это нужно, да. Дело в том, что нас могут и эфир таким образом снести, если на это начнут сильно жаловаться. Вот. Офигеть. Да, Ну, ну, слушай, ну у нас народ просто неунывающий какой-то. Вот. да. Ну, не знаю. И, Пацан конечно, молодец. хотелось каких-то больше вопросов, да, вот, потому что, ну, вот у вас такая возможность, да, появилась, перед вами такой человек, вот, и выделил нам 3 часа почти своего времени, конечно, хотелось каких-то побольше вопросов, да, к нему. Вот, но я думаю, в любом случае мы что-то смогли раскрыть, да, в любом случае мы получили от него информацию. Конечно, это не был прям вот семинар какой-то по породе, да, но определенные какие-то вот выводы там о судействе, да, там мы уже сможем сделать. Вот, поэтому, конечно, всем огромное спасибо, опять же, за внимание, да, за то, что нас смотрели. Вот, ждем, естественно, отзывы, комментарии вот, обо всем этом произошедшем, что понравилось, что не понравилось, может быть, что-то нужно нам на что-то обратить внимание, что-то корректировать, подтянуть где-то. Вот, то есть как бы я буду только за, чтобы вот такие комментарии были. Вот, они всегда интересны. Вот, Светлана, мы, значит, с вами не отключаемся, я отключаю у нас Facebook. Вы будете как с ними прощаться, не будете? Я с ними буду прощаться, я пошла комментарии читать. Не пойду я ничего читать, потому что, говорю, я на самом деле просто в восторге от за месяц сделанного, во-первых, прогресса в плане вот этого вот всего технической организации. Вот, возможно, каких-то, ну, слушайте, вопросов у нас было опять 62. Вот, Это какие много вопросы? вопросов. Вот, Хотелось побольше. побольше. Ну, какие задавали вопросы, такие, мне кажется, и были. Нет, я могу Нет? сказать, что да, что, конечно, задавали, но смотрите, опять же, у нас, Светлана, 62 вопроса было так, плюс я думаю, что я еще вопросов 5-8 как раз вот еще так вот накидала. Да, добавила чуть-чуть. Да, Вот, то есть но 70 было же вопросов. жесткое ограничение по времени. Это я Очень точно много, помню. да. Вот, плюс, на самом деле, вот просто понять, вот на самом деле для меня было интересно тенденции развития судейства, например, в Америке. Да, Потому конечно. что когда я там была 20 лет назад, было гораздо все по-другому. То есть Мгм. было очень консервативно, очень, хотя консервативность осталась, конечно, во многом все еще. Вот, Мгм. потому что вот он когда говорил, что вот они не могут по телу посмотреть, ну, значит, у них есть вот жесткие рамки, как судья работает в ринге. Ну вот, можно было, возможно, там вот тут вот поковырять чуть-чуть побольше, но тут опять кого что волнует. У меня Мгм. интересно такое. Вот, например, еще бы интересно, ну вот не знаю, как вы, то есть поговорить про темпераменты шпицов, по отбор по темпераменту и характера проводится ли это, насколько важно и какой должен быть темперамент выставочного и домашнего померанца. Но это, опять же, моя позиция как хендлера и дрессировщика. Мгм. То есть мне вот это болит, а у кого-то болит, с кем белых смешивать. Вот тут и получается, нужно Нет, найти ну, понятно, баланс. люди занимаются этим окрасом, да. Я, если честно, не хотела задавать этот вопрос. Если бы его задали только один раз, я бы его не Да. стала задавать, потому что я понимаю, что этот человек не занимается этим окрасом, он не занимается этим разведением, он ничего в нем не понимает, да, как бы вот на уровне вот именно породника по этому окрасу. Да. Вот, но как я несколько раз увидела, что задается этот вопрос, естественно, я не могла оставить без внимания. Вот, ну, я надеюсь, что ответ, который вы получили, ну, хоть как-то там Ну, вас... как-то получился, да, тут уже что делать. Да, Ну, если да, действительно, но молодец, было бы хуже, если бы начал изобретать велосипед. Вот, конечно, конечно. хотя вот мне вот очень интересно, потому что все-таки человек в медицинской профессии, и вот на генетику он как-то так, ну, так Мгм. спокойно забил. Вот, то есть, говорит, нам Мендель не интересен. Ну, не интересен, я, говорит, хочу лиловых получать. Ну, вот получать лиловых, наверное. Ну, это уже, да, у Да. них нет никаких ограничений по этому Ага. поводу, поэтому это, конечно, это его выбор, его решение, да, как он сказал, все в рамках стандарта, это в Да. рамках И стандарта. реально вот эти все Изабеллы, голубые идут в ринге, да? Я могу даже сказать по дисквалифицирующим порокам, да, Ага. вот у нас что идет вообще? Сейчас.
Вот из окрасов вообще серьезный недостаток – это полностью белая лапа на одной или нескольких ногах, за исключением белого или пати-окрасов на любом сплошном окрасе или с допустимыми отметинами. Это и дисквалификации, глаза светло-голубые, голубо-мраморные и с голубыми вкраплениями. То есть, в принципе, по цветам никаких ограничений. Вообще ничего, да. Да. Поэтому он действует в рамках стандарта своей страны, он ничего не нарушает, да. Вот, и поэтому вот как-то так. Так, Светлана, давайте тогда со всеми прощаться. Да, мы заканчиваем, да. А то мы слились в экстазе, да, в интернете. Ну все, Спасибо давайте. всем огромное за внимание. Зарина, спасибо большое за возможность поработать. Да, а как говорят, выйти-то? Все? Сейчас я останавливаюсь, Светлана. Нет, подожди, ты не выходите, я останавливаю.